Давайте начинать. Вы можете писать свои вопросы на YouTube. Я, наверное, там буду основные вопросы смотреть. Мы обязательно к ним чуть позже перейдем. Sangat penting dan tolong bagikan informasi mengenai proyek ini untuk meningkatkan investasi juga. Tolong ditulis pertanyaan Anda di YouTube juga. Ini adalah webinar dalam rangka pre-start proyek. Anda sekarang dapat melihat bagaimana kita menciptakan proyek namanya dirigible atau kapal udara generasi baru. Kami memperkenalkan proyek, tim, bagaimana semuanya akan diatur. Kami baru saja balik dari Army 2024. Ini adalah pameran di mana proyek yang Sofilmash, proyek saat ini dipresentasikan pada pameran ini dan kami menyelesaikan pendanaannya. Sangat menarik sekali. Ya, seluruh tim itu menghadirinya serta ada juga penggiling sudut. Banyak sekali orang yang mengikutinya. Untuk proyek yang Sofilmash sebenarnya pendanaannya berlanjut, pekerjaan berlanjut. Kami juga memikirkan proyek Spetselmash, jadi jangan khawatir ya. Sekarang mari kita pindah ke dirigible atau kapal udara. Saya ingin memulai dengan menjelaskan kenapa kami memulai untuk meluncurkan, bisa dibilang mengembangkan proyek ini, karena kami Solar Group lebih dari 300.000 orang yang terdaftar. Kami punya puluhan ribuan investor. Kami juga memiliki tim yang besar. Ini adalah semacam mesin lokomotif yang kuat yang dapat membiayai proyek tertentu. Selama saat mengerjakan proyek saat ini, kami juga ingin pindah ke proyek yang baru. Kami sebenarnya belum meluncurkan proyek, tetapi tentu saja proyek yang baru itu orang yang memiliki proyek gagasan yang baru, mereka mendekati kami. Dengan Kiriling kami perkenalkan 3 tahun yang lalu. Kami juga naik kapal udara ke Jerman. Saya sendiri mengambil keputusan apakah saya siap, apa saya secara pribadi siap untuk membiayai proyek ini. Banyak sekali pertanyaan yang sudah saya jawab. Penting sekali untuk supaya saya paham bahwa orang utama dari peserta proyek itu sebenarnya orang yang sudah punya pengalaman kerja bersama kami, tetapi sebenarnya juga banyak sekali orang yang baru yang tertarik dengan dirigible, dengan kapal udara. Topik ini memang sangat menarik minat orang. Ini nomor satu ya. Yang kedua, itu berkat tim kami, tim yang kuat, tim yang berpengalaman, juga tim dirigible tim kapal udara yang dapat mengembangkan proyek ini dan memberikan penghasilan yang tinggi. Ini semua merupakan faktor yang ini adalah proyek yang sudah terbukti faktu. Kami sudah membentuk tim yang kuat yang akan kami perkenalkan hari ini juga. Kami membuat tim yang
akan mengembangkan mengoperasikan dirigible kapal udara generasi baru. Apa artinya? Jika Anda melihat perkembangan desain pesawat 50 tahun yang lalu, 100 tahun yang lalu, pasti ada perubahan. Sebenarnya kapal perahu itu didesain sudah ratusan, mungkin lebih dari 100 tahun yang lalu. Tetapi dirigible atau kapal udara itu selesai diperbaiki, selesai ditingkatkan. Ada mobil yang sederhana, ada juga yang Porsche, dan ini kan dua-duanya merupakan teknologi. Tetapi mobil sederhana itu mobil sederhana. Tetapi Porsche itu namanya Porsche. Jadi dengan menggunakan metode perancangan yang modern, materi avionik yang modern, kami dapat mengembangkan ada mungkin minivan, ada mesin besar, truk, dan sebagainya. Kami juga melihat perkembangan dirigible kapal udara di berbagai arah. Di mana akan dikembangkan, di mana akan digunakan, nanti akan diperkenalkan oleh Filter. Kami juga akan memperkenalkan bagian marketing. Hari ini bagaimana akan kami kembangkan marketing. Prestart itu sebenarnya memulai dari obrolan di Telegram, dan saya juga akan juga membuat chat dan juga grup. Itu sudah lebih dari 2.000 orang, yaitu dibuat pada tanggal 25. Ya, kurang lebih 2 minggu ya yang lewat, dan kami sudah mempunyai buah. Я прямо сейчас покажу, выведу этот слайд, вы можете посмотреть. Я думаю, вы знаете, что у нас проект разделен на 20 этапов плюс нулевой. Нулевой этап это тот, kami memiliki 20 tahap, dan pada proyek ini dan sekarang itu tahap nomor 0. Поэтому это самый выгодный этап из всех, которые будут. Следующий этап будет где-то в 2 раза менее выгодный. Proyek ini paling menguntungkan pasti. Которые я опять же опубликовал в данной группе, это порядка миллиона, вот у вас на слайде. Setelah itu pasti kurang menguntungkan. Проданных обязательств, это рассрочка. Плюс фактически зашедших денег там 109 тысяч. Di sini ya Anda dapat melihat di slide ini Anda dapat melihat apa yang dapat kami lakukan sejak permulaan presentasi. Itu sudah ya 5 hari, kurang lebih 5 hari. Sebenarnya statistik ini tersedia, ini adalah informasi internal yang digunakan. Saya tidak tahu apakah itu akan tersedia atau tidak untuk kedepannya. Kami tidak apa-apa, tidak keberatan untuk membagikan. Dari satu sisi, Anda dapat melihat statistik ini. Опять же, вы можете посмотреть на графике. В день после дня конференции у нас пиковое количество инвестиций. Anda dapat melihat satu hari selepas konferensi itu adalah puncak. Sekarang webinarnya, yang berkat webinar ini pasti ada puncak yang baru, dan mungkin Anda dapat membuat keputusan yang salah ya, mungkin akan turun atau naik, Anda akan memikirkannya. Jika mungkin orang-orang melihat bahwa selama
4 bulan terakhir orang-orang tidak melihat kenaikan, itu akan menjadi anti-informasi. Misalnya, oh mungkin ada yang salah, dinamikanya menurun. Недостаточное количество информации, оно обезопасивает проект, потому что наша задача реализовать проект, конкретно моя. Sebenarnya itu kan mengamankan proyek ini adalah tujuan kami, tugas kami adalah memastikan pendanaan. Pavel, apakah kami berencana pada stage kosong, begitu $2 juta investasinya ditarik, kami akan mengubahnya mungkin, tapi kemungkinan besar itu akan menjadi 1 juta. Saya pikir tugas yang dulu pertama ditetapkan untuk diselesaikan pada stage 0 itu nanti akan dipindah ke stage 1. Ya, Anda sudah melihat statistiknya kan? Anda sudah melihat bahwa $100.000 ya, kurang lebih $100.000 yang masuk. Saya pikir mungkin itu akan memakan waktu sekitar sebulan itu. Bagi orang yang tertarik, yang ingin bergabung di awal, sekarang itu kan tahap pre-start, itu hanya persiapan. Karena Anda dapat melihat secara langsung. Itu diskon. Diskonnya 1.000. Diskonnya nanti 500. Jadi saya pikir orang yang sudah lama bergabung dengan kami, berinvestasi. Mereka tidak perlu punya jaminan atau segala macamnya. Saya ingin membagikan salah cerita ya. Mungkin bagi orang yang bersama kami di proyek Dunov, kami juga mungkin teman-teman bisa ingat, kami sama aja tahapnya. Ada yang dengan proyek Dmitry Dunov sepertinya nggak ada chat dan orang-orang tetap kirim ke kartu Sberbank. Saya kirim kepada akuntan dan hanya orang-orang hanya mencantumkan namanya di komentar di deskripsi. Setelah itu nanti kami buat pangkalan database. Sekarang sudah berubah menjadi lebih baik. Tetapi saya pikir orang-orang tetap masih bisa bilang meraba-raba ya. Sekarang saya pikir orang yang sudah tahu sistem diskon. Начали говорить, да я сам всю жизнь об этом мечтал, и здорово, что вы тема очень вдохновляющая, да, это тоже один из критериев, потому что ini adalah topik yang аудитория, это такие как бы мечтатели, вот эти люди какие-то вдохновленные, ну то есть это не какие, которые все будет плохо. Sebenarnya mungkin orang yang все, что связано с небом, это прям красиво, это punya yang orang romantis, karena ini kan proyeknya proyek ini memang terkait dengan langit dan ini memang sangat romantis. Webinarnya akan diselenggarakan pada hari Selasa. Pada hari Selasa kami akan mempresentasikan proyek. Kami bertemu dengan pemula, yang hari Kamis ini adalah teknologinya dan beritanya dan apa yang sudah dilakukan, rencananya untuk minggu depan.
делитесь информацией о Jadi проекте tolong между bagikan компаниями. informasi ini. Ребят, посмотрите за проектом. По-моему, в России через 3 года полетят крутые дирижабли нового поколения. Saya Пока есть kira неподалеку dalam waktu интересная 3 инвестиционная tahun часть. dan setelah Принять 3 tahun участие, nanti вход kapal принять udara участие в нашей akan команде. naik Дальше di смотри, Rusia. приходи просто на вебинар во вторник. Соответственно, Mungkin если кто-то jika заспорит, говорит, еще по четвергам ya мы Anda делаем juga это. bisa membagikan tautannya ya Такой sehingga план. dia dapat Да, вот как раз спрашивают, если есть dapat какие-то цифры, mengunjungi если хочешь webinar сказать, да, pada вот сегодня как hari раз-таки ладно, давайте Selasa. подробно Apakah поговорим. kita akan bahas statistik? Так, ну, Давай дальше. Да. да, давай дальше, тогда перейдем непосредственно к презентации. Сначала поговорим на тему, Mari почему kita вообще дирижабли pindah ke здорово и где они beralih ke применяются. presentasi. Давай Kita Федору akan передам. memperkenalkan kenapa itu menarik, kenapa kapal udara itu menarik. Да, приглашаем Федора в эфир. Silakan, Fyodor. Федор, очень много вопросов. Федор у нас в эфире. Федор Константинов, Banyak sekali orang yang tertarik dengan dirigible ya, dengan perhitungannya. Mereka ingin menambahkannya sesuatu. Mereka ingin membuat yacht. Susah sekali untuk menemukan investor. Tim insinyur belum ready. Kami akan memulai dengan aparatus kecil hingga 500 kilo dengan aparatus tak berawak. Sekarang itu perlu ada pemantauan, misalnya dalam hal trafik, kemacetan, polusi udara. Sekarang itu juga orang-orang mengimplementasikan drone. Dronenya bisa hingga 500 kilo. Mereka dapat mengatasi masalah itu untuk misalnya mengangkat barang. Yang selanjutnya juga ada yang bisa mengangkat 2 ton. Ada juga pemantauan pabrik, industri, objek komersial, militer. Ini adalah 2 hal yang utama. Jadi 100 tahun yang lalu sudah ada kapal udara, tetapi masih belum secanggih ini. 2 ton ini akan merupakan sebagai yacht terbang. Ini akan dikembangkan bersama dengan perusahaan Aurus. Itu akan dikembangkan di institusi NAMI dan dia akan bertanggung jawab atas desainnya di dalam dan juga mesinnya, transmisi. Mereka akan terlibat dalam desain yacht terbang itu. Mungkin dua yang pertama itu akan didesain bersama dengan pilot sehingga mereka bisa melihat-lihat untuk untuk mendapatkan pengalaman, dan kemudian kita akan mensertifikasinya, dan ketiganya dia akan digunakan untuk komersil. Karena sertifikasi untuk bawa penumpang ini memang sangat rumit sebenarnya, dapatkan sertifikasi dan segala macam. Так, получается, это до 2 тонн, да, ты сказал? Еще, а дальше какие они идут там грузовые в основном, да, стратосферные, ты расскажи тоже. Ada juga untuk pembongkar, ada juga untuk membawa barang, ada juga untuk pergi ke luar angkasa, ke stratosfer ya. Saya akan memperkenalkan. Setelah 2 ton itu ada juga yang bisa membawa 10 ton. Ini akan tersedia dalam 4 variasi ini untuk pariwisata, penumpang,
penumpang kargo dan kargo tak berawak. 4 jenis. воды и прочих развлекательных там принадлежностей. Вот здесь вот не нужно вот этот вот с собой летающий отель тащить, и беспилотник там 15, может быть даже 20 Sebenarnya тонн dia уже грузовых сможет поднимать. dia bisa membawa По hingga сравнению, вот этот 15, вот 10-тонник 20. сравнивается с вертолетом. Если Yang вертолет самый 10 массово ton itu произведенный sering на планете, это Ми-8, можете посмотреть, сколько nah, там, 15 вроде тысяч штук, sering 12, sekali 15 везде disamakan возится, но 15 тысяч dibandingkan единиц dengan было выпущено. Он helikopter может взять 4 Mi-8 тонны yang paling груза, terkenal. перетащить Dia там bisa на membawa известное 4 всем ton. расстояние. По сравнению с ним, дирижабль 10-тонник в грузовом варианте, который будет выполнять все те же самые задачи, сможет пролететь там в 5 раз дальше. Tetapi dibandingkan dengan По helikopter себестоимости ini, он будет стоить yang дешевле, чем Ми-8, и тащить он будет не 4 ininya тонны, yang а там до 10 15, например. 10 То ton есть itu за dia те же dapat деньги, за которые продается membawa Ми-8, мы уже с lebih banyak. хорошей такой маржой можем продавать эти же дирижабли, но тащить Kami там juga 4, dapat почти 4 раза menjualnya dengan больше harga вес yang на такие же menguntungkan. расстояния дальше в 3-4 раза. И Dia дешевле bisa по menempuh jarak экономике в 3 целом в два kali, раза за 1 километр 4 перелета, потому что вертолету нужно создавать эту подъемную 4 силу kali для них, и lebih вот уплыть, этому, lebih чтобы jauh. подняться, гелий денег особо не просят, раз залили и хватит. Karena itu kan Эффективность digunakan сил gas корабль helium, побольше jadi тратит, itu чем вертолет, hemat, поменьше, чем вертолет bisa тоже будет тратить. menghemat Это вот основная uang. такая рабочая машинка будет 10-тонник. Ini akan Их menjadi, планируется выпускать yang 10 достаточно ton ini много, akan на menjadi некоторых aparatus utama. непомерный. Ini akan Кроме вот этого dimasukkan ke грузового pasar. варианта, я еще упомянул пассажирский. Это когда там в хорошем комфорте, вот Saya juga группа menyebut говорит, давай, пускай это будет penumpangnya. бизнес-класс или там премиум-класс и так далее, мы с ними Mungkin ini бодаемся, akan говорим, menjadi давай premium, там, kelas чтобы все premium, весело и всей толпой. Ну, в общем, вообще с supaya вариантов semua там все будет orang проработано и сделано, но вот в akan бизнес-классе supaya kita bisa это 40 человек mengembangkan с semua максимальным hal, комфортом могут перемещаться produk-produk yang ini на supaya дальние mereka расстояния, dapat да, со скоростью не как с самолетом, menempuh jarak но jauh. у нас Ya, все-таки pasti была tidak средняя bisa и малая dibandingkan авиация, disamakan поскольку dengan видел, с такой pesawatnya, скоростью tetapi боролась, di но Uni с Soviet таким memang комфортом, которого сейчас нет денег seperti им itu предоставить ya. не Di может. Uni Soviet memang digunakan, Это namun пассажирский. kenyamanannya Другой beda. пассажирский вариант это тот же самый Ini untuk 10-тонник, penumpang. взял Kalau там untuk бригаду какую-то, взял penumpang оборудование, улетел на kargo дальний itu северный beda. нет дорог, заменил бригаду, забрал то, что Itu надо забрать, и вот так вот в bisa вашем месте домой долетает, выполняет bawa определенные barang задачи. misalnya di Ну и daerah 10-тонник, он terpencil, туристический, bawa angkat barang, это kargo. летающий мини-отель. В его возможностях уже будет из Ada Москвы juga там, yang через akan Петербург, dikembangkan, Валаам долететь до itu Северного полюса, приземлиться там, itu выпить mini 5 метров hotel денег ya. и Misalnya обратно Anda там bisa каким-то terbang более ke kutub зачарованным маршрутом utara. вернуться. То есть вот начиная с 10-тонного аппарата, у этих аппаратов появляется возможность летать на дальние расстояния. То есть все, что Dengan меньше, это aparatus там вот 10, 500 килограмм 10 ton dia готовности, dapat это вот menempuh максимально jarak у jauh. двухтонника будет перегонная там дальность, ну, 1500 километров. Hingga Условно, 2 ton itu ну, akan из menjadi Москвы что-то посесть в 1.500 воздухе, но это все, просто у тебя вода jarak закончится, maksimum. и тебе придется спуститься попить, да. В беспилотном варианте там до месяца висит, ты уже подальше можешь Selama лететь, di но все pesawat равно tak какие-то berawak 10 itu тонн и bisa, dia дальше, bisa там di вплоть до pesawat кругосветного hingga беспоследовательного путешествия. 2 bulan ya, Про sampai дальнейшие bisa аппараты могу keliling рассказать, там 20 тонн, bumi. 30 тонн, 40 тонн. Это все примерно то же Ada самое, что juga 10-тонники, nanti но akan нам menjadi не надо их 20 ton, выпускать так 30 массово и ton. серийно, как 10-тонник, потому что на 10-тонник есть коммерческий спрос, и он огромен. Tetapi Эти kami tidak аппараты, они perlu будут, так сказать, степы mengembangkannya к большому аппарату, seperti karena на который ini тоже есть заказчики, это там, например, 200 и выше тонн. sebenarnya kan ini Ну, juga чтобы tergantung переносить коммерческая pemesannya. Sudah нагрузка, ada вот почему pemesannya. дирижабль побеждает по экономике, Dan 10-тонник побеждает и вертолет, и самолет, это все понятно. dirigible Что sebenarnya itu дальше? memenangkan Вот 10 200 тонн, ton например, и itu дальше. Взять какой-то mm, крупногабаритный груз, dia поднять sekarang его прям с sangat завода diminati. производителя и перенести туда, где он Sebenarnya нужен, kami juga дирижабль untuk легко yang такую задачу ukuran yang выполнит lebih сразу besar, современный. kapal udara dapat digunakan Картинер. untuk langsung membawa barang, membawa Не, ну kargo dari танкер это pabrik dan немного нет. memindahkannya. Больше гораздо, да. Танкер, с танкером это нам нужно строить 500 тонн, Kalau punya 1000 тонн. tanker ya tank, itu mungkin dibutuhkan Колпак ты больше 500.
ton ya. Да, вопрос в реализации. Вот поэтому, когда Bagaimana представляешь cara себе merealisasikannya? что-то большое, Мгм. да, и иногда забываешь то, что по маленьким ступенькам все-таки строится большая дорога. Поэтому Ya, мы kita pasti плавно maunya идем в ту yang сторону, да, и yang вот один тоже из mendesain sesuatu одна из yang задач, besar, которую tetapi конкретно в нашей pelan-pelan ya. стране нужно решать, это транспортировать ракеты с Kita perlu завода-производителя на membawa Ближневосточный. Там сейчас логистика этих ракет membawa невероятно rudal сложная, di и negara дирижабль ее kami очень просто решает. Забирает с um, завода, ke ставит на bagian Восточный Vostochny. и экономит вообще всем и время, и нервы, и ресурсы. И задач вот под большие дирижабли множество. Они могут брать крупный габарит, который не габарит. Вы все видели видео, как Sebenarnya kan перевозится по kapal дороге там udara лопасти, itu например, от ветряков. Там целая um, спецоперация, блокируют целые города, eh, она там очень тихонько itu идет, dapat а в ряде digunakan сидит, я не di знаю, очень много segala людей, macam которые геометрически bidang. рассчитывают, а пройдет ли эта вещь. Дирижабль может взять весь этот ветряк в Dan заборе и sebenarnya сразу kapal поставить 4 udara itu болта bisa вперед langsung и mengangkat улетел. barangnya dan Нет таких langsung проблем. pergi. Tidak ada Проблема masalah сейчас seperti itu. у многих в понимании того, типа, а вот нафига они нужны, и так вроде Tetapi все ada работают. banyak Да, знаешь, тут orang вопрос yang не то, что понятно, нужны, то есть дирижабль как lagi минимум bertanya, базово может поднять что-то очень тяжелое, это экономически выгодно перевести, или он может там месяц или сколько-то висеть в sebenarnya воде, dia нести dapat различные mengangkat задачи. kargo Тут yang да, вопрос, berat. что все себе представляют дирижабль столетней давности, да, и думают, ну, такая штуковина, она там сгорела, как бы, Mungkin там, orang что-то memikirkan произошло. kapal udara Знаешь, itu можно поговорить, udah от чего они useng. отличаются именно, да, может, какие-то вот конкретные решения технические, материалы, понятно, там еще что-то. Kenapa itu Лучше, diperlukan untuk конечно, чтобы apa? это сами конструктора говорили, хотя они на эту тему говорить не хотят. Они говорят, это Lebih наши baik патенты, ноу-хау, как lebih мы baik сейчас всю эту seorang историю в кучу соберем, первый konstruksi дирижабль ya, взлетит, потом мы будем вам рассказывать, из чего такого золотого мы его сделали. seorang yang Да, terlibat dalam изменились все и konstruksi akan конструкционные digunakan. материалы, которые держат вот эту вот прочность ну, самой конструкции. Ты же когда здесь вот даже те же самые 10 тонн повесят, тебе какая Akan конструкция, которая memperkenalkannya выдержит padahal эти 10 itu тонн? Не termasuk просто они paten. прилипли. Изменились материалы оболочек. Там по Bahan гелию bahannya проницаемости. Раньше beda. водород, Untuk понятное дело, сейчас helium, гелий. Эти dulu kan газы очень легко hidrargium, sekarang проникают sudah сквозь helium. ткани. И раньше, да, была такая технология, то что, как это сказать-то так, в общем, из буйвола доставали кишки, выделывали эту кожу, Sebenarnya превращали dari ее в kerbau ткань, itu пробивали diambil ее usus золотой dari пылью, как kerbau, все, чтобы забить те terus поры. Из mengolah этих мешков шили, точнее, из kain этих тканей itu шили мешки, в эти мешки dan набивали водород. menjahit Ну kantong вот dari как вы kain думаете, itu. в 2024-2025 году мы Tetapi будем это делать из pasti кишков? pada Конечно, tahun нет. Появились куча 2024 различных материалов, технологий и прочему, плюс sudah tidak появились bisa, sudah автоматизация ada благодаря компьютерам. logam Если dan раньше materi это yang все lebih управлялось на yang механике, canggih. было много людей, которые Sebelumnya там kan годами digunakan di бегали, следили mekanika. за этими, Banyak такими sekali сказать, orang yang газончиками. mengikuti. А сейчас это все мельчает, следовательно, ну, во-первых, из-за датчиков, компьютеризации и так далее он уже облегчился, то есть те же размерности могут брать больше вес. Плюс конструкционные материалы все облегчились, Pasti опять же, та же размерность, она может быть еще logamnya больше вес. serta Плюс memang компьютер semua все-таки он умнее, dia чем menjadi 20 людей, которые в lebih собой hemat это dan управляют. То есть он стал еще komputer более itu pasti плавный, lebih еще более pintar безопасный, daripada еще orangnya, более itu menjadi экономичный. lebih Ну aman, и с lebih точки зрения вот дизайна, ekonomis, кстати, dan там desainnya Сергей pasti Викторович сказал до этого, представьте, что будет lebih случиться, menarik. например, с машинами, Bayangkan что aja apa yang сейчас terjadi машины. sama Вот mobil. тем и будет современный дирижабль отличаться от Мгм. предыдущих. Да, ну и использовать все-таки Itu гелий, pasti водород. akan beda. И гелий, и водород. Apanya yang Гелий digunakan, практически hidrargium более atau безопасный, но helium? вопрос о том, что Dan helium dan если hidrargium. все Heli itu сгорит, dianggap и lebih считается, что aman. современные дирижабли тоже будут гореть, но решение-то есть, что такого не происходило, да, в частности. Вот Да, с гелием. Ya, это saya все tidak pikir itu промышленная добыча sampai гелия в больших kebakarannya, масштабах. В нашей tetapi стране tetap она будет saja еще ya. наращиваться, как и во всем Helium мире. То есть цены на sedang него космос dikembangkan, вперед itu летят. pasti di negara Все, kita что itu будет akan летать в ближайшее время meningkat с kecepatannya людьми, untuk с людьми и грузами, mendapatkan с отдельно helium. пилотом и грузом, это все будет летать на безопасном гелии. Мгм. Вот околоземная эксплуатация, Ini там, pasti где yang akan безопасные digunakan условия, itu там будет helium. исключительно гелий и ничего другого. А вот все, что Akan будет летать в digunakan беспилотном helium. режиме, Dan apa yang akan и в digunakan стратосфере, di mana в том penumpangnya числе, itu akan там уже digunakan helium. водород. В Sedangkan стратосфере semua водород yang akan перестает быть горючим menggunakan компонентом кислорода. Мгм.
stratosfer itu akan dan lain-lain itu akan menggunakan hidrogen ya hidrogen karena di stratosfer sudah nggak ada Вот теперь про oksigen. мы сегодня Jadi dia пообсуждали. tidak akan Для чего terbakar, нужен? membakar. Какие у него цели могут быть? Да, про стратосферу это вот одна из самых амбициозных задач, которые ставятся перед всем этим Untuk коллективом. sebenarnya untuk Нужно perjalanan ke stratosfer ini занять adalah эту salah нишу, satu а она tugas yang paling сейчас люди ambisius. научились летать по воздуху на Orang-orang вертолетах, sudah tahu самолетах, bagaimana парапланах, чем ya угодно menggunakan выйти, menempuh забрать и тех же самых дирижаблей. jarak Люди menggunakan научились ракетами выбрасывать ya спутники, helikopter станции и прочее в космос, а вот между sudah воздухом и bisa ke космосом есть angkasa, стратосфера. tetapi bagaimana И cara это menempuh совершенно незанятая ниша, и level рынок ее antara уже сложно оценить, bumi там цифры, которые мы dan здесь произносили, вот эти вот antar квинтильоны, bank, секстиллионы. Да, antar и bangsa это ya. очень важная ниша. Ini namanya По сравнению stratosfer yang ada di с antaranya. космическими Ini adalah hal yang sangat penting аппаратами, спутниками и ракетами, dibandingkan dengan дирижабль может брать ту же самую вертолетную aparatus нагрузку, которую ini отпускают на орбиту, подниматься в стратосферу, висеть там bisa полгода, naik ke год, stratosfer, dia ну, при этом менять aparatus ориентацию, ini как ему вздумается, bisa потому что dia там bisa солнечные панели, jalan juga di атмосфера sana. разряженная, солнце, следовательно, больше, эффективность выше. Он может позволить себе работать полностью на Dia электрическом bisa двигателе. hingga 6 bulan di sana. И он выполняет всю ту же самую функцию, которую выполняют спутники, но в отличие от Dia космоса, sebenarnya ты melakukan построил ракету, tugasnya yang sama понятно, его seperti Маск научился satelit. возвращать. Но даже в этом случае вот эта вот конструкция гораздо выгоднее. Тут ракета улетела вот такая вот, отправила вот такой вот спутник, он там летает, с ним что-то произошло, все, до свидания, проектируйте. Tetapi jika ada mungkin kesalahan yang terjadi dengan satelit nanti ya udah dia berarti dia rusak. Tetapi jika ada yang terjadi dengan kapal udara itu misalnya bahan bakar, В общем, что-либо произошло нештатное, эта вся вещь приземлилась, спутник обслужили, оборудование заменили, дирижабль там дозаправили, проверили системы, отправили обратно. ya itu langsung bisa balik ke bumi, langsung bisa Ну, ни у кого, кроме Америки, dikembalikan lalu многоразовых diperbaiki ракет нет. sesuatu sama Но сейчас bahannya. там у нее спустя там какой-то 5-й, 6-й, 7-й запуск, она окупается, эта ракета, ее вот многоразовость, молодец, ему спасибо, но мы можем выполнять все те же самые задачи в тысячу Sebenarnya kan раз kami дешевле, dapat чем он mendapatkan выполняет. uang balik, modal balik Решение обычно dengan очень cepat просто. karena itu jauh lebih hemat Общий радио energi, беспроводными jauh аппаратами, lebih без мониторинг, связь, ekonomis. интернет, Kan ada обнаружение internet, всего ada летающего, jaringan. летающего, это все будет в стратосфере, да. Ini semua akan tersedia dapat digunakan di stratosfer. Понятно, да, что у дирижаблей много всяких способов применения, да, но так получилось, да. Может быть, тоже прокомментируешь, что там где-то отрезок лет 50, почему-то ими кто-то как-то всерьез не занимался, хотя 100 лет или там сколько, 70-80 лет назад, да, они были актуальны. При этом сейчас, Sebenarnya 21 века, 50, началась такая 60 гонка, да, и orang во всех странах, sebenarnya в Америке, в Европе сейчас есть ya, компании, которые sebenarnya производят itu дирижабли, sudah lama есть tidak какие-то digunakan. варианты, но в любом Tetapi случае sekarang как будто mulai бы abad все ke-21 время itu обсуждали, да, si какие-то dirigible atau kapal udara itu mulai dikembangkan да, lagi. то есть не Kenapa? то, что Seperti ada не то, bahkan что мы perlombaan. собрались и решили почему-то возобновить это Itu bukan hanya все kami yang вместе. mengambil keputusan untuk Да, все правильно. Мы когда 3 года назад mengembangkannya. познакомились с Александром Николаевичем Ya, Кириллиным, 3 tahun yang lalu saya вот bertemu тогда, dengan ну, Bapak чуть ли не Kiriling. впервые, что ли, от какого-то здравомыслящего Saya человека услышал про дирижабли, который говорит, что saya это всё baru mungkin возможно, это hampir всё untuk возможно pertama делать kalinya быстро, mendengarkan это wawasan непонятная ide идея, у mengenai этого есть огромный потенциал kapal применения и udara, так mengapa далее и тому itu подобному. Ну, menarik. я не поверил, говорю, как так, типа они давно были. Saya А sampai когда hampir начал nggak погружаться, percaya. анализировать и смотреть, ведь Saya mulai в Китае menganalisis. идет широкомасштабная попытка внедрения уже этих аппаратов. В том году они Di создали China itu копию sering нашего российского Ил-30, который sekarang ada прекрасно banyak работает, sekali с которым мы сейчас стартуем. desain. Они его уже испытали, провели там Mereka первые sudah menguji contoh сертификационные, в kami. общем, они готовятся к тому, что Kami сертифицируются sedang частично, bersiap-siap частично untuk начать серийно производить. В mensertifikasi том же Китае sebagiannya больше dan mulai 20 плавательных memproduksi. институтов в целом Di занимаются China juga проблематикой mereka memiliki воздухоплавания. institusi yang Куча коммерческих terlibat dalam структур воздушных. floating di Казалось бы, Африка, langit. там
все говорят огромные аппараты, мы их строим, Сергей Брин строит огромные аппараты во Франции, строят в Англии, в Италии, Sergey Brin китайцы строят. juga terlibat dalam Африканцы, desain di ну, Prancis, под началом французов, конечно, di Eropa, уже tetapi orang коммерчески Afrika эксплуатируют yang небольшие dikelola дроны, dengan orang точно по Prancis sudah mulai мать-телефону, menggunakan смогу drone там сегодня kecil. в чат скинуть эту новость. То, что они Mungkin собрали saya небольшие bisa беспилотные kirim. аппараты и медикаменты, Mereka вот sudah merakit городами уже давным-давно beberapa перекидываются и получают beberapa прибыль. aparatus Это kecil. с Mereka компанией, вот, которая занимается медикаментами, там сложные mereka доставки, mengangkat пожалуйста, быстрая доставка. kargo, Уже дирижаблики есть misalnya untuk маленькие. kedokteran. Применение, да, получается, такого даже Itu menarik sekali ya, dapat di antara beberapa не kota курьер ya. ездил, вот, или даже та же еда, да, доставка еды. Все можно средством Bahkan дирижабля, сейчас много bahan автоматизировано. pengiriman makanan Дрон pun резать bisa. дороже, дрон не может долго Tapi drone находиться itu в pasti воздухе, да, lebih потому что mahal, Да, dia и tidak ему bisa управлять tahan lama сложнее, он di все-таки резкий, слышит, langit. произойдет, падает. Это такая Ya, опция. jika ada Говорят, слушай, sesuatu едешь kesalahan yang дальше terjadi, dia Ему langsung jatuh si гораздо летает, drone-nya. ничего ему не надо. Да, но вот если Dan про то, kapal что udara начали, itu dia опять же, nggak все apa-apa. аналитические агентства во всех странах предоставляют отчеты о том, что Si экономике agensi необходимы analitik дирижабли, не какому-то конкретному там бизнесу или не под какую-то конкретную задачу, а то, что для обеспечения вот такого экономически устойчивого роста, в котором вообще untuk вся вот эта вот memastikan планетарная парадигма сейчас движется, чтобы ну, пора kenyamanan, придумать что-то новое. И вот ya untuk это новое memastikan будут дирижабли. И поэтому реально все страны sesuatu начали их закладывать, semuanya институты jadi modern. строить, кто-то через коммерцию идет. У нас Maka вот через mungkin правительство ya будут kita harus решения, mengembangkan для hal itu. Северного морского пути как минимум нужны аппараты, то, что для Bahkan военных нужны эти mungkin аппараты, untuk и jalur правительство utara itu проработает, diperlukan. предложило решение всем институтам, и вот как раз до Нового года все должны предоставить свои решения, в какую сторону развиваться. Sebelum tahun baru itu diperlukan. Который ты тоже Да, показывал. распоряжение. Надо вот правильно. тоже, кто не видел, посмотрите, что есть распоряжение правительства да, на тему это развития дирижабельной отрасли. Но история циклична. Вот, как ты говоришь, раньше Sebenarnya sejarah itu kan ada siklus электромобили sejarah. раньше были. Да, кстати. Потом Sebelumnya появился kan, ДВС. И он прям доминировал. Куда делись электромобили? Ну, куда-то делись, был ДВС. Сейчас мы видим, dulu как kan обратно ada электромобили, но mesin уже в pembakaran доработанном internal. гибридном варианте Dan sekarang kita lihat возвращаются sudah ada назад. То же hibrida dengan самое listrik, происходит и с ya. дирижаблями. Они раньше были, Sama aja yang потом terjadi появились dengan kapal самолеты. udara. Сейчас самолет-строительная Mereka kan отрасль ada, kemudian стагнирует. ada pesawat. Критическая Sekarang bisa абсолютно. И у нас в dibilang стране это прям явно видно. ada stagnasi Появляются дирижабли, они легче, industri там, вот, в отличие от pesawat. самолета или вертолета, вот та же самая летающая яхточка и 10-тонник, она будет спокойно заправляться Bahkan yacht бензином terbang в itu колонке. 10 Там ton будут всем известные поршневые двигатели стоять. langsung Ничего вообще bisa сверхъестественного, menggunakan если с вашим дирижаблем что-то mesin произошло, yang ну, terkenal, естественно, mesin это biasa просто dari ну, bensin. понятно, авионика, там, системы, это все, ну, Semua тяжелее, посложнее avionika чуть-чуть. Но itu в целом, sistem при avionikanya lebih текущем susah, уровне развития tetapi науки и техники, все это компьютеризировано, dengan и вот если там раньше была sistem какая-то сложная desain система, сейчас это все через saat ini, компьютер, подсоединили онлайн, dengan sistem все saat ini yang работает digunakan лучше. Вот semuanya тем самым, да, они bagus. отличаются. Ну и вот смотри, получается, изначально, да, ты познакомился с Александром Николаевичем Кирилловым, да, с его командой. Semuanya bagus, Затем semuanya jadi lebih также познакомился canggih. с большим Kamu количеством bertemu dengan сторонних tim, разработчиков, да, kamu которые bertemu dengan так или juga иначе desain занимаются luar, темой, pihak привлекали ketiga yang juga людей из terlibat dalam производства, да, различных desain инженеров, kapal строителей. udara. Вот можешь сейчас еще раз рассказать, вот в этой команде, да, которая будет создавать Apakah проект с kamu технической bisa точки зрения, кто это, какие, может быть, у них достижения в области bilang дирижаблей? apa pencapaiannya, Конечно, apa могу. pencapaiannya, apa Александр bagaimana Николаевич, timnya. он как главный Alexander человек в целом Nikolaevich в нашей adalah стране, orang он yang известен во всем utama di мире как negara дирижаблист, который строил kita. Dia дрели в juga спортивном sangat порядке, terkenal создал 4 аппарата. sebagai orang yang terlibat Дирижабельных dalam кораблей. bidang Он зарабатывал с kapal помощью приводных udara. аэростатов, он их понаделал бесконечное там количество. Dia Это juga не bawa обязательно только aerostat. управляемый летает, и ты желательно в нем сидишь, что-то делаешь. А привязной аэростат это шар от дирижабля, этот вот, который привязан, просто поднялся, на веревочке Sebenarnya висит, kan держит какую-то свою dirigible-nya нагрузку, занимается там разведкой. ada juga yang Вот menggunakan он его bolanya. сделал. Вот. Dan И этот dia человек, juga mendesain собрал dirigible вокруг itu. себя, старался создать отрасль. Dia Он раз berusaha вел untuk себя, там, membentuk два, tim. три, вот
со всеми договаривался, все это, но вот как-то вот не получалось. Кроме него было еще минимум там 2-3 коллектива, которые тоже занимались в стране воздухоплаванием. Это вот Dia компания juga Airbus, tertarik они dengan делали вот эти дирижабли, которые сносили floating ПВО, di там langit. 11, 20, 30 и так далее. Они производили дирижабли, Кириллин произвел 4 дирижабля. Итого вот прям современный наш Kirill коллектив, juga получается, производителей, mendesain разработчиков beberapa дирижаблей buah есть. Да, dirigible. они немного в разных коллективах, но они друг друга знают, они как Ya, друзья. mereka memang То itu есть dua orang itu memang отлично dalam можно tim так yang считать. berbeda, tetapi Вот, mereka и tahu всех saling их мы сейчас tahu объединили в masing-masing. один коллектив. Это было сложно, нам потому Kami что menyatukan времени, mereka усилий, menjadikan satu tim. нервов, Ini но они memerlukan все готовы banyak объединиться и waktu стартануть ya sebenarnya в едином berusaha ключе, так sangat сказать. keras, tetapi ya mereka Что это за люди? siap Это untuk bekerja генеральные sama. конструктора, которые Bagaimana этим orang ini? Ini занимались. adalah Это seorang механики, ahli которые все konstruksi, это ini делали. adalah ahli Ну, mekanika, это пилоты, которые на них уже pilot летали. yang juga Это обычные menggunakannya. расчетчики, разработчики, которым очень интересно Ada эти juga orang математики, они это perancang. делали, и они это еще раз сделают без проблем. Вот мы в роли менеджеров получились. То, что Kami, объединили весь этот коллектив peran kami ini adalah manajer и untuk так далее. Они были, да, вот menyatukan мы tim ini. смотрели как раз неделю назад на там, онлайн-событии, онлайн-офлайн. Да, Александр Николаевич привел с собой вот 6 человек, и это, ну, 10% Alexander Nikolaevich от нашей membawa основной команды, которая будет этим beberapa заниматься. orang, А ini под эту merupakan основную команду уже будем набирать 10%. в штат из линейного Kemudian nanti инженерного kami akan состава, который там mempekerjakan расчетчики, seorang генераторы, там, insinyur lagi и untuk так далее, orang и так далее. lain. И вот тоже хотел бы такую оговорочку сделать, что мы сейчас вот часто про них рассказываем, но еще не Kami все sering люди видели, кто-то даже не представляет, berbicara, кто там и так далее. bercerita Сразу tentang скажу, мы, ini. естественно, не скрываем, просто нужно понимать, что эти Kami люди, tidak обычные menyembunyikan mereka, инженеры, это разработчики, tapi orang itu но они tidak все равно tidak готовы, publik. конечно же, показываться, Tetapi mereka готовы работать tetap с аудиторией, ready, tetap обязательно со siap всеми untuk ними мы вас познакомим, и в том числе вот по четвергам, которые вебинары будут, я думаю, untuk постараемся сделать bertemu. техническим уклоном, чтобы приглашать разных участников команды, чтобы вы им вопросы свои задавали, и чтобы вы могли понять, что там действительно большие профессионалы. Да, с ними обязательно познакомимся. Kami akan juga И mengundang после mereka supaya процедуры mereka решали mengerti задачи bahwa вот по supaya постройке вот ya всех mereka цифр, juga там 4 аппарата berpartisipasi dan kalian juga dapat memahami АУ em, аппараты. Все ya решалось untuk в рамках, mendengarkan когда pidato были mereka, 90-е, opini mereka, нулевые, все это berita, было там в dapatkan стране. berita dari Тогда mereka. было максимально ограниченное финансирование. Там генеральный Waktu ставил задачу, 90-an di Rusia sebenarnya взнос деньги вот situasi он срок, buruk, выходили finansialnya срок, buruk за di эти деньги все равно Rusia. просто полетит. В общем, Dan orang-orang ya uangnya обычно конструкторов terbatas. не слушают, их решения не принимают, Biasanya говорят, ahli как лучше, им konstruksi говорят, вот tidak так делай. Они dianggap говорят, а serius. по-другому, Mereka вот maunya плохо begini, делать так, им tetapi говорят, tidak нет, ada вот yang так вот делай. mereka То есть sering в максимально diabaikan. ограниченных условиях все равно смогли их поднять, построить и Tetapi pada испытать, situasi yang susah, mereka реализовать, в tetap конце dapat концов, mengujinya. продать эти аппараты. Menjual Следовательно, aparatus никаких ini, сомнений merancang, просто menjual aparatus ini. Jadi kami tidak memiliki построил keraguan в лучшем apapun виде. yang Я думаю, до mereka этого мир dapat еще не видел. И про команду, да, понятно. mereka dapat В общих mendesainnya. чертах. И хотелось бы, наверное, теперь перейти к тому, а что же эта команда будет создавать, да? Сейчас Saya покажу, ingin прошу bertanya, включить слайды. Я вот apa немного yang покажу akan спецификов, да, вот didesain коллективов, oleh которые tim в целом ini? в рамках проекта будет создаваться. Потом уже посмотрим более подробно, посмотрим цифры. Давайте перейдем такой к сути. Kita Скажем так. akan Вот у нас melihat есть, ke у нас depannya. создается конструкторское бюро, да, вот приобретает Apa yang земля, dibuat? Apa yang на ней apa yang строится 2 dibuat? эллинга, Ini ada biro строится desain. собственное Kami akan производство, membeli tanah. создается школа Akan 2 пилотов, Elin yang akan там, dibangunkan di sana. инженеров, да, или может Ada быть, pabrik что там juga. будет происходить. Ada sekolah. И сразу начинается работа над сторонними вот Ada бизнес-проектами. juga, kami juga Давай akan вот langsung постепенно menerima я proyek сказал, bisnis или yang что luaran. ты можешь прокомментировать? То есть у нас Apakah itu завод benar? все-таки больше производственный, Bisakah да, Anda мы kasih говорим. komentar? Да, это больше производство. Ну, давай в самом начале. Получается, Ya, ini первый lebih ke степ, это мы собираем конструкторское бюро, langkah арендуем pertama ini площади, kami ничего buat тут строить мы не будем, biro готовим desain, сегодня kami здесь, tidak akan будем bangun делать завтра. apa-apa. Ini Это все bahkan делается. bisa dilakukan besok pun. Арендовываем площадя, усаживаем там Kami всех menyewa конструкторов, разбиваем menyewa их по отделам, tempat, они там сами melet- разбиваются по аппаратам, menempati появляется генеральный конструктор ahli одного konstruktor аппарата, di второго, sana. третьего, у него появляются
Ada строится aparatus актив, di sana. вот здесь вот перед ними, грубо говоря, команда расчетчиков и линейных инженеров, и каждый из них использует эту вещь. Это классическое конструкторское бюро в Советском Союзе так Iya, работает. ini adalah Все, biro они desain начинают yang делать biasa. условно, ну не условно, в общем, они подключают широкую кооперацию. То есть генеральный конструктор, это Александр Николаевич Кириллин, есть главный конструктор по направлению, есть его Ada конструкторский отдел, и вот его konstruktor конструкторский отдел Kirill, совместно с линейным персоналом, грубо говоря, начинают курировать отраслевые институты, подключают туда МАИ, НАМИ и прочие mereka juga nanti akan melibatkan сокращения beberapa наших institusi, институтов, да. institusi Да. ilmiah, институты. korporasi, dan Дирижабль аппарат institusi очень lembaga. сложный, он как самолет, он как Sebenarnya вертолет, он kapal как udara ракета, ini там merupakan много узлов, aparatus много yang агрегатов, и это все нужно kompleks встраивать вместе. seperti И pesawat строить ya. заводы по производству всех деталей, которые из дирижабля, это максимально нерентабельно и глупо, и зачем Itu в tidak это masuk akal вкладываться. untuk И, membangun все есть. biro У нас и desain untuk вертолеты они делаются, и самолеты mendesain делаются, и semua ракеты detail. делаются, и машины делаются. Просто вот эту всю широкую Semua detail кооперацию yang нужно diperlukan задействовать, для этого di нужен кто-то у reshuffle. руля, кто будет говорить, кто чему делать. Вот это конструкторское Kami бюро, memerlukan там untuk появится mempunyai несколько рулей, orang yang которые akan каждый по своему mengelolanya. Di аппарату вот biro эту широкую desain кооперацию ini nanti ada beberapa и создаст yang bisa дирижабль dibilang на sayap, beberapa имеющихся branch производственных yang мощностях, dapat на имеющихся menciptakan научно-исследовательских там заделах di и так reshuffle далее. Вот dengan этим будет заниматься menggunakan конструкторское бюро. kapasitas Про землю. teknis, kapasitas Пока ilmiah. все будут Itu заняты hal yang akan проектированием dilakukan di biro дирижаблей, desain. Yang производством, там, hal yang созданием kedua макетов adalah один к одному, куда можно будет зайти, присесть, все это дело pembuatan посмотреть, пока будут спорить, как он выглядит и так далее. pembuatan Уже будет явное техническое задание, его технический опыт, um, эскизные проекты и seperti прочее. semacam И contoh под эту задачу um, уже будут проектироваться эллинги. dan Эллинг это kami гараж, akan условно, куда собираются merancang dua эти eling делали untuk моторы, эти делали eling itu гондолы, эти делали sebenarnya салон semacam для гондолы, эти делали там воздушные системы, semacam там клапана и так далее, garasi оболочки, ya. конструкции и прочее, Misalnya ada прочее. Все это нужно hal собрать в yang эллинг, bermacam-macam, kami произвести там, perlu грубо говоря, сборку дирижабля. merakitnya di Естественно, dalam технический eling, сотрудник terus спецслужб ведут. merakit По si сути, это kapal сборочный udara цех di плюс sana. гараж, где он хранится, Ini и semacam обслуживается. gudang dan Вот, semacam пока все garasi di mana заняты ininya akan разработкой tersimpan. дирижабля, проектируются Mereka два akan эллинга, terlibat их нужно где-то строить. dalam Чтобы где-то построить эллинг, desain это kapal udara, dan itu juga akan ada задачка dua такая со eling. звездочкой. Если Kami начинать perlu все с нуля, membangunnya. например, взять где-то Jika землю, mulai dari скорее всего, она awal, будет с сельхозпредназначением, предназначение перевести в промышленное, там, а потом в дальнейшем под авиационные там нужды, подтащить туда дорогу, электричество и так далее, и так далее. Все очень sebenarnya долго, agak susah дорого, karena kan муторно terlibat и listrik, прочее. Но такой вариант, он как semua ada самый tempat, harus нежеланный, ada имеет tempatnya. в самом Sebenarnya itu дальнем sangat приоритете. tidak. Более Hmm, приоритетные люди вот i- сейчас Ini поступает sebenarnya множество предложений, tidak звонков, begitu bagus, что не может не tetapi ada радовать banyak sekali от различных panggilan yang kami аэроградов из terima различных городов, dari типа beberapa здравствуйте, мы kota, тут только услышали, seperti вот у нас halo, имеются kami аэрограды, у mendengarkan нас имеются необходимые для вас tentang площадя, это proyek уже находится Anda, на генплане города как Anda аэроград, здесь уже можно летать, kami, здесь под kami вас уже, ini пожалуйста, namanya можно Aerograd, строить и kota так далее. Вот такой kota yang вариант, он terlibat максимально dalam так pengembangan хороший, dalam bidang aeronautika, партнерское. ya, Например, бесплатно, да? Ну, aviasi, партнерское, semacam itu, можно, dan да, там mereka множество вариантов, которые сможете арендовать. mengusulkan Кто-то untuk говорит, берите бесплатно, memberikan пользуйтесь, там, tanahnya, bahkan давайте secara вот gratis. как Ada мы yang тут bilang secara участвуем, gratis, то есть все tetapi ищут mungkin ada yang интересы, ingin всех разных. mengambil Это вот bagian di вариант dalamnya ya untuk первого memberikan приоритета. Есть там вот вариант kesempatan второго kepada приоритета, kami. например, Ada выкупить juga уже готовую prioritas nomor саму землю 2, со всеми bahkan закупленными untuk документами, membeli которая сразу membeli становится tanah собственностью. yang sudah Но опять ready же, это dengan semua ну, dokumen, денег. disertai dengan semua Вопрос, dokumen. зачем нам вот так вот, Tetapi если мы можем untuk в apa? партнерстве с кем-то на Untuk понятных apa kami условиях. melakukan hal itu jika Предложений много, enaknya я думаю, мы bersama dengan выберем mitra? то, которое нам подойдет. Kami По memiliki земле. banyak penawaran И dan вот на kami этой akan земле memilih мы tanah yang начинаем paling строить вот эти вот sesuai два эллинга untuk под kami. Dan 10-тонный pada tanah аппарат itu kami и akan под летающую membangun яхту. Вот si летающая dua яхточка, eling, Александр Николаевич yacht Кириллин говорит, dan типа, 10 ton чем itu. дирижабли старые будут, точнее, чем они хуже, чем наши лучше.
Он говорит, а вы видели, как их выводят Kenapa из tua Эллинга? yang Говорит, lebih выводили buruk? три старые, и он был обвязан канатами, его целая толпа людей вот так вот вытаскивала, чтобы он Sebenarnya не kan летел. dia Грузили его ditali там людьми и так далее, потом отпускали, говорит, ну что это такое, прошлый век. Говорит, я буду строить такие дирижабли, которые могут садиться прямо на крышу здания, прямо в центре города. И это реально достаточно bahkan saya такая bilang амбициозная задача. Многие dia поймут, si что orangnya dia разбираются, bilang bahwa по nanti 200 akan ada kapal дирижаблей udara там yang dapat вертолет чернобыль вот так вот mendarat точкой, и вот так аккуратно сконнектится. Это прям di atap rumah di высший kota. пилотаж, можно сказать. И Bahkan вот ini в этом mungkin Эллинге hal yang понятно, luar что это уже biasa. будет реализовано и продемонстрировано, и Sebenarnya itu akan он будет такой direalisasikan. более демонстрационный, что ли, вариант. Ini Ну, akan можно menjadi приезжать lebih с ke заказчиками, contoh подниматься demonstrasi на крышу, pelanggannya bisa прям ke с крыши sana, садиться в naik дирижабль, ke летать, делать круг, на крышу atap, садиться. terbang. Второй Эллинг, ну и в этом же они Yang будут серийно Elling yang производиться в этом Эллинге. itu Второй akan Эллинг будет dikembangkan 10 secara также ставится на этой seri, земле, ya, secara также massal. Yang для kedua adalah сборки, 10 ton. обслуживания, там уже бесконечный сезон, Perakitan тоже куча различных решений, semua как они, layanan, это околоземная эксплуатация называется, считается pelayanan ахиллесовой пятой всех вот этих вот дирижабельных историй. untuk Красивейшим melayani. образом Александр Николаевич все это будет решать, там все это будет Alexander демонстрироваться, Nikolaevich akan отрабатываться и так далее. Это bertugas. про два Эллинга. Ini untuk dua Завод, Elling. который вот указан, типа, что создается за деньги инвесторов. У Александра Николаевича и конструкторского коллектива, который будет реализовывать этот проект, уже реализует. Есть множество Sebenarnya критических tim yang наработок, akan критических merealisasikan технологий, proyek которые ini, передавать mereka срок sudah mulai операции не dari saat ini хотелось. sudah Зачем memiliki раздеваться прям beberapa полностью, тогда кто-то сможет это повторять, и все-таки они за собой удерживают teknologi ряд yang технологий, inovatif, tetapi mereka tidak ingin блок элементов, membagikannya которые будут full ya изготавливаться. sepenuhnya Это karena mungkin совершенно ada mereka небольшие, kompetitor yang некие dapat предварительные там истории и так далее, menyalahgunakannya. но их нужно оставить себе. Например, вот те же самые Kami akan материалы mendesainnya mungkin dengan газонных ukuran yang песков, технологии lebih сварки, kecil terlebih dahulu, другие tetapi мелочи. ini ingin Проект agar будет ini создано tetap небольшое bersama kami. производство, там не надо Oleh строить karena огромные там itu, заводы, начинать с kami фундамента, tidak там akan проект и mendirikan так далее. Это bangunan atau достаточно pabrik yang besar залить untuk плиту, industri поставить berskala такую же besar. быстроразводимую конструкцию, ангар, или вообще взять в аренду ангар, если где-то там рядом появится, а там есть места, которые нам предлагают, вот Аэроград, а вот у нас 2000 квадратных метров, используйте как хотите, они уже накрыты, мы прям там можем все это реализовать. То есть Kami вот langsung эти bisa заводы, которые надо merealisasikannya построить, di это Aerograd, di технологический kota процесс, который нужно yang оставить за terlibat собой. dalam Просто ему нужно desain место, где его организовать. di bidang Такой, то есть организовать производство, да, aeronautika. по выпуску каких-то Mungkin критических hanya untuk блоков, либо membangun каких-то элементов, которые не industri хотелось бы, да, раскрывать, untuk то есть beberapa для того, elemen чтобы просто не скопировали. Да, все supaya правильно. ya kami tidak ingin Школа, agar да, школа пилотов agar очень ini важна даже disalin в том saja. плане, то, что нужно сначала подготовить того, кто будет подготавливать пилотов. Penting sekali Техника, untuk menyiapkan agar обслуживающий orang-orang juga персонал, это agar условно, kami juga ну, menyiapkan как pilot, вы приезжаете staf. там в Шереметьево, во Внуково, в любой другой аэропорт, вы видите, сколько там персонала, и у них все отлажено детальнейшим образом с момента, как вы туда Misalnya ada подходите, до момента, как он там selalu dapat грузится, lihat там bahwa di регистрацию bandaranya составляет этот selalu самолет, ada orang. обрабатывают его антиобледенительным вот этим Mereka составом. melihat И это mereka все melihat куча bagasi персонала, которые ya. должны прям по регламентам очень четко Banyak исполнять sekali свои staf обязанности, yang чтобы вся terlibat. эта машина работала. Для дирижаблей не нужна такая прям серьезная тяжелая инфраструктура, как для Sebenarnya самолетов, untuk например. kapal Но udara все itu же tidak персонал обычно не diperlukan. нужен, и его нужно будет много, Tidak как нам diperlukan самим в ya дальнейшем, jumlah так staf и seperti itu. бизнесу. Tetapi Например, приходит бизнес, говорит, мне нужно решать такие-то задачи вашими дирижаблями, предоставьте, пожалуйста, не только дирижабли, но и инфраструктуру и персонал. ya То есть mungkin нам нужно ya также tidak ее hanya создавать. Поэтому kapal будет kapal создаваться еще udara itu yang школа. diperlukan, tetapi В infrastrukturnya pasti дальнейшем, penting когда, juga. думаю, даже не так уж много времени пройдет с момента старта, как и придется кафедры назад открывать в авиационных институтах. Saya pikir bahwa nanti Departemen Не помню, Institusi честно, когда Aviasi была она, akan когда dibuka была. kembali karena mungkin Не, sudah несколько лет назад Александр sekarang Николаевич sudah Кирин tutup еще beberapa сидел, tahun да, yang и lalu продолжает до ya. сих пор сидеть в МАИ, да, у него там кабинет и так далее, но вот по Orang поводу подготовки Kirillin студентов уже, ну, много лет Да? речи не идет, да. Ну, может, она как-то dia существовала, tidak но lagi не стала вдруг mempersiapkan прям недавно. Ну,
tidak lagi mempersiapkan Александр Николаевич mahasiswa-mahasiswa di sana. Dia sebagai profesor, mungkin dosen, tetapi mungkin dia tidak memberikan pelajaran bagi mahasiswa. Tetapi dia mungkin, saya pikir nanti departemennya, jika nanti ada minatnya terhadap hal itu, mungkin nanti departemen di universitasnya akan dibuka untuk mengajarkan mahasiswa-mahasiswa yang baru di bidang ini, untuk jurusan ini. Вот то, о чем мы уже объявили, да, вот эти суммы финансирования $100 миллионов, это общий объем инвестиций. Balik lagi ke statistik, yaitu $100 juta. $100 миллионов с учетом уже там партнерских денег, расходов на маркетинг и всего остального. $100 juta itu jumlah investasi, itu termasuk marketing, juga termasuk semuanya. Jumlah pelaksanaannya itu 3 sampai 5 tahun, dan kapitalisasi yang mulai dari 1 miliar dolar. Mari kita melihat skema. Kita akan mendesain biro konstruksi yang akan mengembangkan aparatus terbang. Ini 2 aparatus, 2 ton dan 10 ton, 2 untuk 2 ton dan 10 ton itu juga akan 2 dan 2. Dan kami perlu mendesainnya sebesar 2 ya, buahnya setiap untuk mendapatkan sertifikasi. Selama 3-5 tahun ini 4 aparatus akan didesain. Itu hanya akan menjadi semacam untuk pengujiannya. Enggak, setelah sertifikasinya diterima, dia dapat direplikasi ya. Contohnya nanti dapat direplikasi begitu ada sertifikasi. Ну, пока не обещаем. Среди крупнейших инвесторов. Да. Или среди всех, а что? Да, классно. Я думаю, это будет очень интересно. Дальше земля, да, про которую мы говорили. Yang kedua itu tanah. Надежда, да, что получится даже как-то получить бесплатно, как пример. Да, mungkin jika bekerja dengan mitra, ada kemungkinan bisa dapat secara gratis. В особой экономической зоне пошли по этому направлению. Может быть, и мы поймем и здесь, что это имеет смысл. Может быть, как-то это иначе будет, но это возможно. Судя по количеству предложений, есть вообще вариант, то, что мы можем даже уже с них просить деньги за то, что мы выберем их, потому что все понимают, когда взлетит первый дирижабль с их дирижабледрома, Orang mengerti притяжение туристов. Begitu kapal udaranya yang pertama itu terbang, naik ke langit, selepas landas, pasti ini akan menjadi tempat yang menarik dari untuk para wisata ya. Ini seperti sangat menghebohkan, mantap. Begitu dirisaple kapal udara yang pertama itu naik, pasti dalam hal marketing, dalam hal popularisasi, dengan cara mempopulerkannya proyeknya, ya itu nanti pasti akan wow, pasti. Кстати, вот у меня это видно, а я смотрю просто, к сожалению, этого не видно в Sayang sekali mungkin di slide yang Anda lihat sekarang tidak kelihatan. Ну хорошо, надеюсь, все равно будет понятно. У нас тут так нарисовано, да, что дирижаблики в рамках конструкторского бюро, соответственно, земля, потом эллинги. Ada tanah, ada eling. Дальше видите следующие элементы, да, это школа, про которую мы говорили, и завод. Ну, не ada завод, sekolah да, производство. Вот dan это pabrik. Такой минимальный базис того, да, что планируется создать за $100 миллионов и 3-5 лет. И почему вот sebenarnya yang почему direncanakan эта компания должна стоить не менее $1 миллиарда,
чисто Kenapa исходя из perusahaannya самого harus kurang банального, dari обычного, стандартного satu, расчета, tidak что boleh kurang dari какой-то 3 1 годовые miliar прибыли, да, сколько эта компания уже будет dolar зарабатывать, имея 2 эллинга. И вот, скажем dengan так, memiliki Первый уже 2 типа аппарат, eling все правильно. да, а вот если эллинги взять, то по сколько единиц в год можно будет dan производить? juga Ну, в эллинге под um, летающую яхточку закладывается juga biro 12 konstruksi yaitu 2 buah 2 ton летательных dan 10 аппаратов за ton. год, серия по одному в месяц выпускать. Мгм. В эллинге под 10-тонник до 25 Elingnya bisa juga закладывается на один 2 месяц. ton dan untuk И 10 опять-таки, да, ton. отвечая на Itu вопрос, bisa вот это, да, у нас по самому sebenarnya setiap обычному, да, punya расчету kapasitas это миллиард. sendiri per Но bulan. мы же не планируем Untuk делать 1000, perhitungan saat ini потому что мы понимаем, что как только nilainya появится adalah команда, как sekitar только пойдет какая-то волна, да, 1 miliar в мире дирижаблей, dolar. уже есть большое количество предварительных заказчиков, которые готовы и покупать, и которые хотели бы собственные какие-то, может быть, виды дирижаблей, Tetapi дирижаблей там pasti nanti специально pasti внутри, sudah скажем ada так, да. pemesannya yang Поэтому tertarik. есть большая уверенность и основания полагать, мы обязательно все вот эти там предварительные договоренности, которые есть, надо их выложить, чтобы они были в одном месте, на сайте это все появится, чтобы вы понимали, что это не просто мы бы хотели с ними работать, это они бы очень сильно хотели, да, работать Bukan с kami yang ingin компанией, bekerja dengan вложившей в mereka, дирижабль. tetapi agar mereka Вот, yang так что bekerja dengan они kami. будут, поэтому работая с ними, да, Mereka это yang ingin bekerja дополнительный dengan уже, kami. скажем так, Dengan актив bekerja и dengan mereka дополнительные itu деньги, akan которые компания merupakan сможет aset зарабатывать, tambahan, не считая того, что она будет зарабатывать еще там и на выпуске собственной продукции, собственных дирижаблей. itu Да, juga скорее akan всего, perusahaan yang akan запустили menghasilkan dari процесс kerjasama itu dan базовых juga dari точек produksi, уже после того, как во всех dari остальных segala 10 macam. предприятиях появится наш заказ, то, что здесь мы разместили разработку того, здесь этого, здесь производство одного, здесь Kami juga производство akan другого. menempatkan У вас есть конструкторское mungkin бюро, satu которое industri всем di этим satu руководит, tempat, внедряет и di прочее. tempat yang Но kedua. заказчик уже видит серьезность подхода, и он хочет, естественно, пока мы на старте, Tetapi грубо говоря, pemesannya не такие nanti сильные, как akan сейчас, melihat, oh ini serius, хочет прийти, на каких-то kita условиях benar-benar serius, начать с нами сотрудничать, разрабатывать правильно, как ты говоришь, и спецаппараты, supaya и dia силовой mulai бизнес, и в bekerja этот dengan бизнес хочу kami. зайти. Как только, да, появится база для серьезного разговора, Да, они придут. И это, скажем так, Begitu минимальное sudah ada niat условие, serius, kami детальное, bisa да, это то, что нужно membuktikannya, для того, чтобы pasti создать akan mereka эту datang. компанию и начать зарабатывать. Но, естественно, после этого никто не собирается просто как зарабатывать Tetapi деньги, больше ничего не делать, бизнес kami планируется pasti развивать. juga bertujuan untuk Есть планы menghasilkan развития на uang. десятки лет Kami вперед, juga но, наверное, не совсем правильно загадывать там на 20 лет memiliki вперед, потому что, ну, кто знает, rencananya untuk дирижабли, да, сколько puluhan требуется и так tahun. далее, но есть понимание, что нужно на ближайшие 10 лет. Tapi kami Поэтому есть paham apa понимание yang akan того, как diperlukan компания untuk должна выглядеть 10 в tahun ближайшие ke 10 лет. depan. И вот сейчас я показываю такой Bagaimana полный слайд. perusahaannya akan Это terlihat уже не входит вот эти 100 10 миллионов tahun долларов. ke Да, то есть depan. это Itu куда sudah di куча luar дирижаблей, куча 100 эллингов, juta эксплуатирующих dolar компаний появилось, yang да, много ini заказчиков. perspektifnya Это dalam то, slide ini что adalah perspektifnya планируется untuk сделать. 5 И вопрос вот только, dan как это dari 5 будет ke сделано, да, то есть это 10 может быть tahun. сделано уже на собственную прибыль. Это может Ini быть bisa сделано на digunakan деньги dengan menggunakan какого-то крупного labanya инвестора, который придет и скажет, pribadi вот atau мы хотим menggunakan строить investor дирижабль, yang мы хотим то, besar. и мы для него сделаем. И, естественно, выполнив такой заказ, да, и компания заработает, там сможет дальше Nanti развиваться, и perusahaannya инвесторы заработают. yang Ну dengan и как бы инвестиции там melaksanakan какие-то sebuah не mungkin нужны, да. pesanan yang А, besar, perusahaan juga Ну dapat или berkembang ke мы depannya. рассматриваем тоже такой вариант, он, как можно сказать, такой запасной, да, что мы Mungkin можем ada opsi теоретически cadangan, уже как по созданию таких opsi B, отдельных бизнес-проектов, да, также предложить untuk это membuat частным proyek инвесторам. Ну, bisnis. например, да, у нас будет проект уже отдельный там, по созданию 40-тонника, да, 40 дирижабля, который может поднять такой вес. ну, получается, да, Mungkin цены untuk за 100 pesanan миллионов pribadi долларов, untuk это с учетом membuat реферальных вознаграждений, создаем такую базовую функционирующую kapal udara, бизнес-ячейку, которая мало того вышла на самоокупаемость, но еще за счет, грубо говоря, созданной инфраструктуры имеет возможность зарабатывать, расширяться, yang mungkin платить dapat дивиденды, брать больших membawa заказчиков, еще быстрее membawa расширяться, брать большие kargo деньги. dengan berat И вот эта khusus, материнская ya. компания, созданная за счет Dan kami крауда, juga dapat, привлекая, например, большого заказчика или большого ya, jika инвестора, perusahaan ini она nanti может развивать dibangun то, что menggunakan человек, crowd влетевший в крауд, будет чувствовать и investing, иметь свои бенефиты, естественно. Да.
Berarti И pasti важно, orang да, yang akan что terlibat dalam crowd компания itu, планирует sistem активно crowd itu вкладывать pasti деньги в akan собственное развитие, да, поэтому будут mendapatkan привлекательные проекты. penghasilannya. То есть получается, инвестиций здесь новых, может быть, и не потребуется, но при этом инвесторы, которые сейчас Mungkin инвестируют, они будут вкладывать investasi все yang больше и больше baru денег, mungkin потому tidak akan что diperlukan компания lagi, просто будет tetapi выпускать investor новые yang типы berinvestasi дирижаблей, sekarang какие-то новые направления и зарабатывать все больше денег. Я прям чувствую, короче, как dapat говорят люди, все menghasilkan говорят эти semakin картинки, banyak где настоящие цифры, покажите uang. бизнес-планы. Ребят, да, по поводу бизнес-планов, цифр и так далее, мы их все видели, мы их с Александром Untuk Николаевичем rencana прорабатывали. bisnis, untuk И там semuanya, реально очень оптимистичные прогнозы, даже с учетом вот kita этих lihat двух. Это яхточка и десятитонник, hal там yang уже sangat выходы на какие-то нереальные прибыли, пока до сих пор optimistik не ya. верится. Александр Николаевич говорит, Susah sekali не kita lihat переживайте, мы будем penghasilannya первые в yang, мире. yang И он реально говорит, diperkirakan, такие обороты tetapi годовые, tidak как у там apa-apa. Газпромов, Kita kan Сбербанков и bilang так akan далее. И menjadi это без учета perusahaan nomor satu стратосферы. di seluruh dunia. Там вообще, короче, мы не показываем пока эти бизнес-планы, потому что они все требуют Kami tidak детальнейшей проработки. Я memberikan могу informasi сейчас, mengenai чтобы rencana bisnis уйти в ini. другую комнату, чтобы меня не побили, и скинуть все черновые бизнес-планы в общий доступ. Они не Saya страшны, то есть sebenarnya они bisa секретные, mengkirim все можно rencana изучать, bisnis yang смотреть. ini. Там реально очень амбициозные Ini цифры. bisa Но мы dipelajari. выбрали для себя такую стратегию. Хотите сейчас лайкайте, хотите дизлайкайте. Мы Tetapi поймем, kami как нам дальше memilih действовать. strategi То, yang что berbeda. сейчас мы сядем в конструкторском бюро вместе со всеми конструкторами и за пару месяцев проработаем детальнейшие бизнес-процессы с детальнейшими дорожными картами. Bersama Все dengan друг на друга ahli посмотрят, кивнут, konstruksi, и тогда мы вас ahli снимем dalam как hal desain, чтобы perencanaan, не было kami того, то, что akan мы сейчас построим mengerjakan план semua один, detail а di вот через 3 bisnis месяца что-то plan ya. придумали Karena другое. sekarang Ну, aneh то ya, есть kalau сейчас реально sekarang вот как Сергей говорит, diperlihatkan у нас представь, ternyata мы вам beda показываем все, dengan как yang было бы только без mungkin камер. jika diperbaiki Поэтому давайте чуть-чуть наберем dalam терпения и beberapa обязательно все цифры, hari, ну или ya солидные dalam beberapa завтра бизнес-планы, bulan. которые есть. Да, хороший комментарий, и в принципе поэтому мы постоянно и говорим. Да, сейчас представлю. Mungkin Сейчас, nanti ada сейчас kebocoran informasi. не презентуется проект, да, сейчас презентуется Teman-teman, то, как ini мы bukan реально ставим semacam стратегию, presentasi да, proyek saat ini, а уже ya. на первом этапе, да, Ini там lebih уже будут и ke бизнес-планы, и все остальное, bagaimana что, может, akan kami интересно, да, уже более таким mengimplementasikannya. въедливым инвесторам, да, кому интересно посмотреть. Bagi mereka mungkin yang akan tertarik. Но я надеюсь, в любом случае, да, что посмотрев на эту схему, у вас уже в голове какая-то картинка сформировалась, что создается Mungkin setelah melihat вообще, что skema касается ini, прибыли. Вот, я не знаю, знаешь ли, сколько вот в Германии у этой компании Цепелина, да, сколько у них вообще дирижаблей, не знаешь? Ну, сейчас ya, эксплуатируется парочка, плюс они там Anda разные sudah модель dapat продают mendapatkan ближе к gambaran. американцам. И вот на эксплуатации парочки дирижаблей и продаже там одного за бугор раз там в 5 лет, они вообще безбедно себя чувствуют. Ну, Сам все видел, да. Да, я где-то читал вообще в интернете информацию, что у них там Ya, saya sudah mendapatkan informasi bahwa perusahaan lain di luar yang sebenarnya terlibat dalam juga berurusan dengan kapal udara, bahkan dengan menyediakannya kepada pariwisata itu pun bisa menghasilkan uang. Ну и 2 тонны дадут в десятки раз больше, чем вот немецкая компания зарабатывает в сотни. Apalagi ya itu kan perusahaan Jerman ya, tetapi untuk perhitungan kami itu pasti akan memberikan jauh lebih banyak. Jauh lebih banyak penghasilannya. Saya berkomunikasi juga dengan beberapa orang ya, dan Anda dapat melihat bahwa batasnya 2.000 ya. 2.000 karena mungkin lebih ke atas nanti sudah ada masalah oksigen. Kalau untuk pesawatnya itu beda. Jika Anda akan menaikkan
Александр aparatus Николаевич, я говорю, stratos, Александр Николаевич, нам нужно stra- построить такой аппарат, и aparatus его возможно сделать. yang biasa Уже ke можно, stratosfera если ini будет 5, nanti dia akan meledak. тут Jadi очень perlu парочка membangun стартапов на aparatus yang планете заявили, khusus. что они будут делать стратосферные гостиницы. Будет шар с Beberapa капсулой, кидается в startup juga стратосферу, sudah там будет через menyatakan какое-то bahwa время mereka nanti и akan опускаться обратно. membangun Красиво, хорошо, hotel, и мы можем делать так же, только не шар, hotel это yang будет полноценный дирижабль, который hotel может di не просто stratosfer. взлетать, но и путешествовать, Dia управляемый и tidak прочее, hanya прочее. akan terbang, Такое тоже можно делать. tapi И juga вот akan такая будет капитализация menjadi компании, которая будет semacam мало того, всякие технические вопросы у Земли решаться, semacam логистические, пассажирские, hotel juga. который будет обеспечивать связь и прочее в стратосфере, плюс еще людей в стратосферу поднимать. Ну как ты думаешь? Mereka juga akan menyediakan koneksi di stratosfer dan juga mengangkat orang, membawa orang ke stratosfer. устроена в том плане, что нет смысла считать на самом деле по этим прибылям, потому что есть куча компаний, которые стоят 10, 20, 40 годовых прибылей. Ну и как, если так подумать, ну разве ты купил бы бизнес, который у тебя окупался бы 40 лет? Или убыточный Uber, у которого... Apakah kamu akan membeli bisnis yang modal baliknya sekitar 40 tahun? Они верят, что компания будет развиваться, и они верят, что сегодня, да, дорого, но через 10 лет это уже будет... Ya, mungkin orang-orang pikir, ya, hari ini mahal, tetapi nanti akan ada modal balik. Вот этот вот эффект, то, что люди просто это увидят, скажут, вау, я просто, ну, мне нравится, я хочу купить эту компанию. Тут скажут, да кто так инвестирует? Но на самом деле инвестируют так почти все. Да, так инвестируют даже... Siapa yang berinvestasi dengan cara yang seperti ini? Bahkan ada investor yang dibawa emosi, ya. По сути, да, люди голосуют рублем за будущее, которое они хотят видеть, или долларом. Sebenarnya mereka dapat mendukung которые хотят свое masa будущее depan. управлять людьми. Говорят, вот это будет, вот это не будет. Да, здесь мы вольно выбирать сами. Di sini kita bisa mengambil keputusan sendiri. Mungkin ada orang yang skeptis. Tahun 2017 begitu perusahaannya dimulai, ya orang-orang bilang, wah kalian hanya akan mengambil uang saja. Ternyata mereka salah. Dan sekarang mereka bisa melihat, wah. Dan saya yakin nanti akan ada situasi seperti itu juga. Ya, mungkin sekarang mereka tidak senang, tidak percaya. Tetapi nanti mereka mungkin balik pada stage ke-5 atau ke-10 dan nanti, wah, mereka akan к текущему вот проекту, к Соволмашу, у многих вопрос, будет ли славянка mengambil как же там keputusan. славянка, какие будут двигатели на дирижаблях и так далее. Немного давай объясню этот момент. То, что на практически всех типах аппаратов будут совмещенные, хотел сказать, обмотки, Semua совмещенные типы, aparatusnya, получается, установок, там будут semua турбозилы aparatus и akan memiliki электрические. peralatan yang digabungkan. Электрические, да, будут Listrik, подбираться лучшие на рынке. И, как мы ya видим, listrik вот itu сегодня, akan побывав даже dipilih по выставке Армия yang terbaik di 2024, pasarnya, вот, yang американцы sudah стоят terlihat на di дронах, а на всех pameran остальных дронах Army стоят авиационные электродвигатели. 2024. Вот вопрос, где авиационные электродвигатели? Di mana itu mesin Естественно, aviasi Дмитрий itu Александрович, digunakan? Сергей Викторович разговаривал с Дмитрием Александровичем, говорил, Dmitri Александрович, Alexandrovich что itu насчет sudah того, чтобы berbicara ставить ваши dengan двигатели Dmitri. на Dengan дирижабли, на Sergei аппараты? Alexandrovich itu Дмитрий berbicara dengan Александрович сказал, Dmitri. ставьте техническое задание, мы его Alexandrovich, dia быстро bilang, решим. oke, tolong menetapkan Никаких tugas препятствий. teknis Но dan мы kami ничего tidak не melihat будет. masalah Следовательно, apapun. если техническое задание будет сформулировано, задача будет Jika решена. tugas teknisnya Как ты sudah думаешь, мы ada, заинтересованы, чтобы два проекта синергично развивались? Конечно, мы kita заинтересованы. pasti tertarik Здесь это supaya был ответ. dua proyek itu berkembang dengan sinergi. Это тоже очень, да, часто спрашивают. И давайте тогда по схеме получается все. Вот у нас еще одна схема есть, да, здесь уже еще стрелочками, да, у нас показано условно, кто, вот, Федя, может, ты прокомментируешь здесь?
Да, прокомментирую. Здесь мы стрелочками показали то, что, да, перспектива Di sini 5-10 kita melihat лет, dengan panahnya вот, bahwa появляются ini заказчики на perspektifnya разработку untuk аппаратов, они 10, платят за 5, разработку, 10 следовательно, tahun ke консалтинг уже depannya ada зарабатывают, juga следовательно, klien придут yang дивиденды. И я бы sudah так ada сказал, это dividen ya, ada 5-10 beberapa лет, jenis это klien. через пару лет, если даже не через год, Mungkin мы ada покроем klien все. yang Вот я сказал, как akan только всем серьезным yang отраслевым akan kami институтам, terima dalam предприятиям и прочим waktu будут разные задания, они начнут шуршать и работать, mungkin крупный заказчик уже 2 понимает, это все tahun, зашуршало и уже будет приходить. А вот заказчики 3-4 это заказчики, которые pemesan 3 это, dan грубо говоря, 4. сбор предзаказов на серию. То есть за те Ini 100 adalah миллионов долларов pengumpulan подготавливают pesanan саму untuk возможность seri. этой серии. А Мгм. дальше по предзаказам. Предзаказ собрали на какое-то количество аппаратов вместе, ну уже, естественно, там заложенные прибылью, аппараты произвели, прибыль раздали. Мгм. То есть, Aparatusnya nanti немного давай dikembangkan здесь же по dan срокам penghasilannya nanti расскажу, akan хотя дальше будет didistribusi. дорожная карта, но в целом, вот как Паша сказал, да, через 3 года мы можем взлететь на первом Dalam дирижабле. waktu Может, через 3 4 мы можем начать его серийно производить. Да, может быть, tahun расскажите, kita да, bisa собственно, terbang по naik дорожной карте вообще, по каким naik шагам ke проект langit, у вас dan идет. setelah Ну, 4 вы tahun kita видите подробно bisa достаточно. Ты можешь рассказать более memproduksinya подробно, secara как ты massal. считаешь правильно? Там еще, видишь, вот 2 слайда получается. Да, ну как я могу рассказать? Да, здесь все видно, то, что сначала начинаются активные разработки, это Di sini Anda разработка dapat melihat bahwa ada самих desain аппаратов, yang это aktif. разработка эллингов, это всякая Eling различная работа с администрациями и прочим по вот этим разрешительным историям. Потом начинается макетирование, это когда создается ada этот макет juga автомобиля, многие видели, вот kami как akan автомобили делают, смотрят там menyiapkan детали и semacam так далее, model, потом ya. условно макет следующей генерации. Kami juga Это все будет akan производиться. mengembangkan Производиться будет modelnya untuk на menjadikannya земле generasi отдельные yang агрегаты, baru. это все будет на земле Kami испытываться и akan так далее. mendesain Но semua пока вся вот эта вот detail, работа с разработкой, макетированием, производством и испытанием semua pekerjaan ini узлов и dengan агрегатов одного аппарата будет производиться, под него будет строиться эллинг. Как только ya dengan эллинг закончился строиться маленький, detail начинается строиться большой. К этому моменту dan этот уже sebagainya, должен быть kami juga разработанный, akan memulai начать membangun собираться eling здесь. yang Когда он pertama. здесь собирается, разработчики, значит, в активной фазе по разработке, Dalam fase макетированию, yang производству, aktif, испытанию узлов и агрегатов занимаются десятитонником. Как mereka только juga это собрался, akan поднялся в воздух, terlibat setelah этот itu dengan переезжает в yang этот эллинг, 10 ton. начинает собираться, ну, начинает, да, собираться. По Kemudian dia идее, pindah ke нам где eling не itu dan mulai останавливается. И вот dirakit. как только этот начинает собираться, здесь в Dan разработку сразу setelah падает dia 10-тонник, там, потом dirakit, также 40. Этот эллинг, lalu когда kami маленький mulai построился, начался mengembangkan средний yang строиться, потом, по baru, идее, должен sering начаться следующий secara строиться. bersamaan Но yang это как dan бы secara держим logikanya в уме, что nanti мы, pindah скорее ke всего, yang не будем делать berikutnya. вот этот вот перерыв, грубо говоря, идет раз, два, три, потом нет нифига, ну, зачем нам это? Мы его не 1, будем 2, планировать 3. эту пустоту, мы будем выстраивать работу в долгосрок и смотреть на перспективу, что она непрерывная, но у нас как бы есть вот эта базовая ячейка непотопляемая, мы будем развиваться в рамках ее, но в уме держать то, что мы вот так вот поступательно, потом все типы аппаратов со всеми эллингами поставим и выпустим. Semua Там eling плюс-минус, получается, между каждым аппаратом около года. То есть, если яхточка взлетела там через 3-3,5 года, nanti через ada 4-4,5 года она jedannya сертифицировалась, mungkin значит, десятитонник 1 взлетел не tahun, через ya. 3,5 года, там, а через 4,5 года. Следующий Ini kan через 5,5 tunggu лет. Вот sertifikasi yang сертифированный через 6 kemudian лет terbang, планируется lalu mungkin запустить yang уже. berikutnya. И через 7 лет начать его Untuk подготовить yang под mau него ke серийное stratosfer itu mungkin производство. akan То memakan есть waktu с текущего sekitar момента, через 6, 7 лет, можно будет на стратосфере уже 7 официально. tahun. Вот так вот. И это 7, уже, ну, setelah 7 tahun secara серьезные resmi. игры такие. То есть получается, в общем, через 3 года первый дирижабль взлетает, через 7 лет уже такой Да, через... самый серьезный, да? Да, а Setelah про 3 прибыль tahun через 3 ini года взлетел kapal первый. udara yang pertama yang akan Получается, terbang. через 4 он уже сертифицирован и готов к серийному производству. Setelah И, по сути, 4 вот оно, серийное tahun dia производство, akan сбор предзаказов, выплата дивидендов. Это через 4 года вот с первого аппарата. Но, как уже сказал ранее, это все dia может akan произойти гораздо раньше, disertifikasi когда там через 2 yang года после kemudian начала mungkin проекта приходит uh, крупный заказчик, говорит, я вижу, у вас здесь perolehan все серьезно, регулярно penghasilannya, работаете, у вас dividen, размещают заказ на mungkin akan производство ada такого-то, и pemesannya первый yang дивиденд ему может akan выплатить даже menempatkannya, до dan того, как mungkin взлетит первый дирижабль. dividennya akan bisa Такой dibayar bahkan случай. sebelum kapal Да, udara yang и pertama itu вот эти naik. какие-то, может, да,
вот сторонняя работа, и, не знаю, и вот только с дирижаблями связано. Если, например, какой-нибудь компании скажут, рассчитайте мне там полет какого-нибудь самолета или вертолета, там же Tetapi очень apakah дорого Anda будет, mempunyai да, rencana untuk bekerja dengan perusahaan luar, mungkin Лучше untuk на ней merancang расфокусироваться, потому что вот pesa- очень много merancang примеров в ja- современной истории вот этих вот компаний, которые jalur не pesawat, успев tapi lebih сделать baik одно, kami там делают tidak второе, третье, четвертое, мы такие все могучие, tidak хотим целый спектр. В конце hilang концов, fokus нет, давай ya, вот tidak hilang сфокусируемся на fokus, дирижаблях, tidak sampai какие kehilangan бы они fokus ни были, ya, начинают маленькие, karena ada заканчивая banyak огромные, sekali начиная от perusahaan военных, yang заканчивая стратосферным, maunya но ini, пока maunya все-таки itu, дирижабли. Там если спец... Сергей tetapi Брин lebih baik будет kita сказать, fokus геликоптер pada летит, Ну, для дирижабль него мы kapal построим udara дирижабль. yang Ни Sergey самолет, ни Brin вертолет. belum Да, мы ada можем ya. ему помочь расчеты произвести и Да. так далее. Сергей Брин, кстати, до того, как начать свой дирижабль делать, он Sergey обращался Brin вот как раз sebelum к этому memulai, коллективу инженерному. Но там история один в один, как с Илоном Маском, dia когда Илон Маск menghubungi, прилетел в Россию, хотел купить ракету с чемоданом денег. Он не нашел того, dia кому заплатить, потому menghubungi что у нас все-таки ya, это было tetapi Elon государственное Musk juga управление. pergi ke Rusia dan Потом ingin все это membeli дело rudal, tetapi dia децентрализировалось tidak настолько, tahu потому что у нас нету beli dari хозяина siapa, ракеты. Все знают, для beli чего dari они их делают, siapa. куда они едут, откуда они взлетают. А вот так вот принять решение типа о продаже некому, потому что это все государственное. И вот Ini с semua дирижаблями kan получилось pemerintah, jadi mau практически так bayar же. Брин kemana? хотел газонаполняемые вот эти вот мешки, материалы заказать в нашей стране. Хотел заказать тихоходные большие винты, еще какие-то вот эти элементы силовой конструкции. Он просто не нашел с кем договориться. Sebenarnya Brin dia Ему mau типа pesan мужики, вот эти конструктора говорят, да, мы можем для вас banyak, это сделать, но я работаю тут, этот работает там, этот в одном институте, этот в другом, а этот вообще топ-менеджер Роснефти. И типа, как нам тебе это все? Ну, в общем, они просто не смогли договориться. ya А тут, да, dia Брин вроде bingung mau догодил, я pesan говорю, ты dari лишний раз, dari если mana, его мечта, то semacam мы peralatan yang berbeda. Сергей Брин, да, это сооснователь Google, который сейчас свою дирижабельную Sergey компанию Brin ini строит, merupakan пытается их запустить. co-owner В Google. общем, по roadmap мы поговорили, да, я думаю, вам теперь стало понятнее, Kalau как untuk roadmap будет sudah двигаться kita и bahas, развиваться. semoga Там разные варианты, и jelas. супер подробные, и менее подробные, чтобы было понятно, как да, это все будет совместим идти. их с деньгами на каждом этапе, по каждому аппарату, все себестоимости Kita после juga передачи. nanti То есть, akan там, типа, смысла особо нет. Да. Секрет в том, mengumumkan держать, когда на datanya, рынке 1001 изделие, а у тебя 1002. dan kami Да. tidak akan merahasiakan Ну, то есть, кстати apa-apa. говоря, вот в этом проекте, наверное, будет больше таких, Saya pikir pada больше proyek ini, прозрачности в плане цифр, да, имеется в ini виду akan в lebih плане terbuka dalam сколько hal сейчас statistik, будет dalam hal количество акций data. точно, например, количество долей, чтобы оно было Jumlah понятно. sahamnya akan yang Этапы будут akhir akan меняться, tersedia, привязаны строго к цифрам jumlah привлеченных stok. инвестиций. Сейчас мы об этом тоже поговорим. Ну и вот, да, говоря об этих цифрах, долях, акциях, предлагаю посмотреть на схему, которую уже вы могли видеть в первой нашей презентации. Вот вновь Mungkin создаваемая Anda dapat компания melihat Innova, skema yang да, sudah которая будет Anda реализовывать lihat проект. di Она presentasi делится pertama. Ada perusahaan LLC пополам. Nova yang 49% akan будет принадлежать Solar Group, или merealisasikan другими proyek. словами, частным инвесторам, которые 49% будут проект ini akan поддерживать, половина компании. dimiliki oleh Solar Group atau 51% investor команда, swasta dan реализующая проект. Мы 51% говорили, что обязательно расскажем, akan какие там компании, там, конечно, и Кирилл со ya своей командой, да, и различные компании. dimiliki oleh Помогать, kelompok Да, и perusahaan ya, Наурус Kirilin dan войдет, Pak Kirilin dan и куча timnya. остальных. Там будут маленькие дольки. Мы сейчас, как только завершим подписание всех договоров, обязательно раскроем эту часть. И, естественно, будут Pasti setelah menandatangani perjanjian akan kami Несмотря на то, что это будет mengungkapkan. изначально ООО, да, мы сейчас, имея расчет, что оцениваем эту компанию, как вот сейчас говорят, как компанию единорога, да, то есть единорог это компания, которая Ini перешагнула perusahaan планку $1 unicorn, миллиард ya, долларов. Ну и, perusahaan соответственно, yang как бы sudah компания в melebihi целом может batas выпустить любое количество акций. 1 Да, miliar исходя из dolar. того, что компания будет стоить $1 миллиард, ну, мы можем выпустить 1 миллиард акций, чтобы там для ровного счета, да, чтобы у нас было по $1 за акцию. Mungkin kita Исходя akan из merilis этого, juga половина, se- да, этих акций, 1 miliar 500 миллионов, ну, там чуть saham, меньше, да, 49%, ya, supaya это sama, будет, satu ну, то saham есть itu там 1 не ровно dolar. миллиард, а миллиард, там, не знаю, и еще чуть-чуть, да, чтобы ровно 500 миллионов акций Supaya 500 было juta распределено в saham дальнейшем между itu инвесторами. На самом деле disebarkan здесь схема antara investor предельно ya. похожа на то, что у нас есть сегодня. Единственное отличие будет в том, что это Saya будет pikir другой skemanya юридический риск, dapat будут dimengerti. другие лицензии, будут другие договора,
Но Ini nanti опять-таки akan ada предложение будет perjanjian уместным для вашего lain, понимания. orang Это lain, будет очень tetapi похоже. untuk kepemahaman Сейчас, Anda ya, поскольку это ini ООО, akan да, tetap и сейчас sangat акции mirip. выпускать в целом смысла не имеет, сейчас к продаже, скажем так, да, в качестве инвестиций вы можете приобретать инвестиционные доли Solar Group. В отличие Anda там, dapat от membeli предыдущих saat ini, Anda проектов, dapat да, здесь membeli у нас будет четко, saham Solar понятно Group, их ya, количество tetapi для того, чтобы di вы уже proyek ini Anda dapat могли langsung melihat сами jumlahnya, посчитать и supaya соизмерить Anda дивиденды, dapat прибыль в menghitung компании и menghitung даже dividen, остальное, чтобы menghitung понять, saham насколько Anda интересно, yang akan Anda неинтересно, miliki будет dalam perusahaan ini. больше Ini прозрачности. sangat menarik. Поэтому, Ini как akan итог, menjadi да, lebih из terbuka. основной цифры это 1 миллиард акций, из них 1 половина, miliar примерно 500 saham, миллионов акций будут sekitar распределены инвесторами, 500.000 ну itu и akan 50 disebarkan di миллиардов antara долей investor. планируется продать 50.000 saham компании Solar Group. Затем уже rencana вы свои akan doли dijual можете менять на kepada Solar акции, Group. да, Dan по kemudian факту Anda dapat завершения menukarkan финансирования saham Anda menjadi и stok уже используя там различные методы, например, ту же dengan московскую menggunakan биржу, metode-metode при yang IPO, berbeda. у вас уже Mungkin будет bursa возможность так называемого Moskow, выхода, да, IPO, вас как инвестора, Anda все-таки bisa имеете кусочек компании, sebagai через там investor IPO вы можете это продать. Кстати говоря, мы seperti стараемся тоже IPO общаться с Anda dapat различными технологическими menjualnya. компаниями, которые в том числе инвестиции привлекают. Наверное, не буду говорить название, но вот одна есть компания, с кем мы общаемся, там и с учредителями, и с командой. Вот им сейчас как раз тоже удалось выйти на pre-IPO. Очень Kami интересный juga опыт, sekarang с ними общаемся на эту тему. bekerja Общаемся sama с людьми, dengan которые помогали satu им, там, если мы представители московской биржи, в том tim. числе. Нам это очень будет полезно для того, чтобы сейчас Mereka yang правильно bantu сделать, да, kami изначально. yang bantu Ну и, mereka конечно, juga. в рамках проекта двигателя Ini Цугунова penting sekali у нас untuk здесь больше melakukannya еще будет опыта и dengan понимания, benar. как сделать все правильно. Да, я прокомментирую вот этот вот момент. Kami akan Что, да, memiliki ребята banyak молодцы, pengalaman вышли из last untuk IPO cari tahu untuk истории, bagaimana которые cara там в приложении Сбербанка, menyelesaikannya. при IPO и так далее, они столкнулись с такой проблемой, то, что желающих купить много, а купить могут только опытные инвесторы, Banyak квалифицированные. sekali orang yang Да, и они такие, ребята, tertarik как untuk так? membelinya di bank, tetapi hanya Говорят, вы так sedikit делаете. yang Ну, вот так вот sedikit получилось. orang yang mampu В общем, melakukannya. там Да. палка о двух концах, как бы купить хотят все, а могут немногие. Да, но при этом... Так что наша схема выход на Iya, другой maunya ресурсы diberi и oleh banyak Да, orang, namun более это... tidak привлекательный даже semua для них. orang dapat Да, однозначно так. Вот та схема membelinya. финансирования, которая у нас есть сегодня, она... Вот мы, у нас как бы и есть такое предложение, да, мы говорим, что проинвестировать может каждый, да, и поучаствовать в создании Setiap таких orang компаний dapat может каждый, berinvestasi без dan разницы, mengambil через bagian Сбербанк, dalam если через московскую pendirian биржу, perusahaan там ini. это выглядит иначе. Вот, там действительно только квалифицированные инвесторы могут делать определенные лимиты и так Seperti далее, и так beda далее, dari через каждого itu ya, брокера. Мы идем с вами чуть по harus другому lewat пути. broker dan Можешь вернуться к sebagainya. другому Kami слайду? Я тут mengikuti кое-что jalan сделал, yang который berbeda. неудобно Bisa выполнять. kamu beralih ke slide yang lain. Это аналог DASA Вилмаша, всем Ini знакомая adalah схема и прочее. analogi Вот Sofilmash, Александр mungkin Николаевич, skema yang комментируя, говорит sudah следующее. dikenal. Я там точно цифры не помню, но чтобы вам было Setingkat понятно, они angkanya точно secara не нужны, pasti. то что в авиаотрасли вообще в Dalam разработке там лежит bidang 10 рублей на avia 1 рубль вложенной прибыли, в производстве 100 рублей itu прибыли на 1 10 вложенный рубль, в per эксплуатации 1 1000 rubel рублей на yang 1 вложенный рубль. И diinvestasikan вот эта itu компания, которую 10 ООО Нова, ya 10 dan это per все-таки industri lebih banyak производственная, плюс там marginnya dan немного kemudian эксплуатирующая lebih. компания. И он нам говорит, типа, ребята, на этом не останавливайтесь, создавайте Sebenarnya множество kita tidak akan эксплуатирующих berhenti компаний, di пускай это situ занимается грузоперевозками. В одной стране, это в untuk другой melibatkan стране, это в banyak третьей perusahaan стране, это supaya пускай mereka mungkin продается как terlibat здесь, это там. dalam Занимайтесь эксплуатацией, там зарыто невероятное количество денег. Он говорит, и она полностью права. dalam Он говорит, если вы мне дадите хотя бы пару процентов, я буду доволен. eksploitasi. Так что вот Jika Anda 49% memberikan производственных 49% компаний dari ваших, industri и плюс практически вся эксплуатирующая, это dan очень много. hampir Еще full хотел сюда добавить, чего здесь нет, а это прям большая доля от будущей прибыли. На самом ini деле здесь много merupakan чего есть. penghasilan, Мы тогда banyak изначально penghasilan. хотели показать всю группу компаний. Там же еще будет компания, Kami которая будет ingin заниматься международным memperlihatkan бизнесом, да, Nova seluruh Global. Там есть и другие различные агенты kelompok. финансовые, агенты, Kami которые mempunyai находятся через agen Solar Group в различных finansial юрисдикциях. yang И juga пока что, да, это самые первые такие презентации, где хочется yang juga максимально, да, убрать все лишнее. Мы обязательно, да, вам все покажем,
такая вот И более вот громоздкая также схема. сюда же, да, комментарий Александр Николаевич такой: да что вы боитесь? Рассказывайте Yang инвесторам, juga akan пожалуйста, они будут terlibat. с 1% иметь компании, ну, типа там через Berapa 5 лет, orang-orang если я владею penasaran dalam 1% вот waktu этой вот 5 новой. И он tahun прям jika считает saya спокойно, memiliki есть mungkin бизнес-план. Он говорит, ну 1%, смотри, berapa если мы nanti делаем раз, benefitnya? два, три вот по этим Ya, dia препаратам, сколько mengikuti движений, bisnis то plan. 1% будет зарабатывать столько-то. Satu Ну, persen пока itu akan думаем, dalam такие waktu огромные цифры, он говорит, не seperti itu переживайте, ya. будет еще Dia больше. Мы belancangkan здесь не sampai говорим, но как khawatir. только он здесь сядет на вебинаре, а это обязательно произойдет в скором времени, только попросите его это сказать, и он вам каждый процент рассчитает, сколько будет прибыли приносить и откуда она будет приходить. Так что Dia akan ожидайте его menghitung в прямом setiap эфире, задавайте persennya. ему эти вопросы, он с радостью все это Silakan расскажет. tunggu. Мгм. Dia pasti akan Я вот, membagikan как informasi. уже говорили, постараемся по четвергам именно технологические Kita вебинары akan делать, berusaha да, pada hari чтобы Kamis действительно untuk для merilis разработчиков. webinar Вот teknis. говоря еще тоже по цифрам, да, по тому, как проект будет финансироваться, обратите внимание, да, у нас отделены финансовые этапы, этапы финансирования и этапы реализации. Да, мы Tolong будем понимать diperhatikan примерно, что tahap где-то что-то realisasi dan tahap совпадать, pendanaan itu но в beda, itu целом, да, у dipisahkan. нас этапы финансирования будут достаточно строго привязаны Tahap к сумме pendanaan денежных itu средств. akan То есть secara точно, ketat ну, это уже известно, сколько ditautkan денег, да, ke jumlah будут собирать dana на yang каждом этапе. dikumpulkan. То есть сейчас это Berapa banyak 2,5 dana миллиона yang долларов на akan предстартовом, dikumpulkan per 2,5 миллиона setiap долларов на tahap? первом, и потом на каждом этапе по 5 миллионов долларов. 2,5 juta, При этом, как сегодня 2,5, Сергей Семенов dan тоже уже kemudian говорил, 5. скорее всего, вот этот 2,5 миллиона долларов, который планируется собрать на Kemungkinan besar предстартовом текущем этапе, 2,5 будет juta увеличен dolar до yang 1 direncanakan миллиона akan долларов. dikumpulkan pada Если действительно tahap такое решение будет принято, pre-start, скоро там официально mungkin появится какая-то akan новость по этому поводу. dikurangi. Но я Ya, думаю, что jika в keputusan ближайшие ini недели akan финансирование diambil, должно maka уже закончиться, beritanya akan потому что dirilis. имеется Saya pikir dalam beberapa предстартовый minggu этап, ke да. depan Это к вопросу о pendanaannya том, bisa mungkin kemungkinan если bisa у вас время подумать, да, diselesaikan. если вам действительно проект интересен. Jika При Anda этом memang обратите внимание, tertarik вот dengan здесь, proyek да, прям ini, наглядно silakan видно ambil по keputusan. шкалу, да, того, как дисконт будет Anda уменьшаться, dapat melihat соответственно, очень skalanya, тоже jumlah diskon akan berkurang. разница между текущим предстартовым этапом и Perbedaan первым antara этапом в 2 раза. stage Да, то есть 0, сейчас tahap условия в 0 2 dan раза tahap выгоднее, чем на первом. pertama itu 2 Именно поэтому, kali да, мы beda. можем себе позволить сейчас что-то переигрывать, да, вот, например, было 2,5 Kita bisa миллиона mengubah. миллион. Сейчас несколько раз меняли уже условия там маркетинг-плана по новому проекту для партнеров. Вот я думаю, сейчас Сергей Шевченко тоже нам поподробнее об этом расскажет. Mungkin Sergei Сейчас Shevchenko сколько akan условия. Именно потому что это bercerita предстартовый tentang этап, hal itu но juga sekarang. если вы, несмотря на это, инвестируете, вы окупаете вот эти потенциальные риски и вопросы, которые могут появляться. В дальнейшем у нас где-то Ya, примерно jadi 10% jika Anda будет berinvestasi погашен sekarang, долгом, Anda 20 bisa этапов, если вместе с предстартовым mendapatkan этапом, modal дальше balik, получается ya. 20 Bisa миллионов долларов. dibilang dalam hal Ну а risiko касательно того, semuanya как akan уже timbul. будет, по каким этапам Akan будет ada развиваться 20 проект, как tahap. раз мы смотрели сейчас дорожную карту, Федор ее комментировал. Обязательно Saya представить terbaru видите, saja что у нас memberikan максимально, komentar что да, mengenai может proyek. происходить. И не все можно зависеть от денег, правильно? На какие-то процессы просто нужно время, например. Ну, естественно, да. На какие-то прям жестко вот нужны деньги, пока там какая-то сумма не будет. Бетон мы не сможем... быстрее не стынет. Да, поэтому... Шестеренки быстрее не точат. Ya, kadang-kadang hanya Да. perlu Всё можно ada ускорять waktu kan. при должном финансировании. Ну да, я к тому, что именно поэтому у нас сейчас все привязано. Да, вот трогать цифрам, а не конкретным каким-то событиям. Про то, что Itu hanya Сергей Семенов уже ditautkan сегодня ke говорил и комментировал, вывели angkanya. слайд с текущими финансовыми результатами. Мы начали очень активно. Ну, естественно, это не Kita сравнимо mulai там, с теми результатами, berkembang которые были в pesat. начале проекта двигателя Дуинова или других проектов, потому что стартовые позиции совершенно другие. Сейчас более 500 тысяч участников зарегистрированы в нашем личном кабинете, и, конечно, они наблюдают. И уже Lebih 500 dari инвесторов, да, то есть у нас в среднем, sudah ada я сегодня 500 не беру, это утренний скриншот, да, investor, уже ya. шестой день у нас возможность есть купить пакеты. Hari В общем, ke-6 за 5 sudah дней, да, у tersedia нас ya примерно untuk почти 100 membeli инвесторов в paket. день, Bertambah приближается 100 вместе с investor. рассрочками практически 2 миллиона долларов проинвестировано. Есть Hampir разбивка по 2 странам. В dengan общем, cicilan, достаточно hampir подробная 2 статистика, есть juta ссылка, вы прям cicilannya можете yang зайти, она sudah есть в публичном доступе и в diinvestasikan. режиме онлайн наблюдать за тем,
как сейчас люди к Anda проекту dapat присоединяются. sebenarnya При этом statistiknya sudah ada вообще ready di ничего, да, online. то есть реально нет Anda dapat melihat. никакой информации. Вот есть там видео, которое у нас было, ну теперь там презентацию, да, мы сделали, поподробнее рассказали, но уже люди инвестируют. Ну, вот. Orang-orang sudah В mulai том числе потому, что, berinvestasi. да, видимо, не хотят упустить свои возможности в плане дисконтов. Но на самом Mereka деле tidak ingin kehilangan сейчас активно включаются во многом именно партнеры, да, партнеры opsinya. Solar Group. И мы сейчас активно, Partner мы сейчас Solar тоже Group. более подробно об этом поговорим. И на этом, наверное, ну, я думаю, все, да, вот мы, наверное, рассказали. Или ты, может быть, Федор, хочешь Saya что-то добавить pikir в itu saja. целом Mungkin по Further развитию проекта, ada почему yang все будет ingin создано, или, в ditambahkan принципе, mengenai ну, perkembangan базисные есть, да, atau информация теперь? informasi dasar Ну, sudah пока ada. мы точно бизнес-планы не выложили и так далее, Ya, я считаю, bisnis не plan дали sudah базовую belum информацию ada ya, инвесторам tetapi обязательно будем saya, нужно, да. этим karena позже. kami belum В mempublikasinya, itu целом, berarti kami понимаю, belum должно было memberikan сложиться. Вот informasi сейчас зашел dasar. посмотреть ваши вопросы, сложности про Saya Эллинги, как бы вы membuka Да, устроили, вот давай, perusahaannya может быть, быстро tentang по вопросам Eling. пройдемся. дивиденды, когда Mari ждать, kita я jawab говорил. pertanyaan. Ты знаешь, вот посмотреть технические вопросы, потому что там какие-то Coba про дивиденды и так далее я bertanya могу позже ответить. А mengenai Эллинги как pertanyaan будут строить? teknis. Смотрите, у нас Bagaimana в нашей Eling akan стране есть dikembangkan, компания, мы еще их dibangun? обнародуем и так Kami далее, которая memiliki будет заниматься perusahaan di проектированием Eling Эллинга, она yang занимается akan проектированием всей вот этой вот merancang аэроотрасли, там Eling. самолеты тоже где-то хранятся. Эллинги в современной России кто-то уже строил. Небольшие Elingnya Эллинги, sudah такие, dibangun di да, Rusia. ну, в общем, есть контора, которая прям специально на этом специализируется. Они его разработают. У них там есть тоже ряд Mereka akan ключевых mengembangkannya. моментов, которые может исполнить, грубо говоря, какой-то один заказчик, обладающий технологией. Но в основном это любая строительная компания, плюс ребята, которые вот эти ключевые технологии закрывают, и плюс проект от Ini компании, sebenarnya которые orang этим yang занимаются. akan Вот terlibat условно di они bidang ini, будут juga его proyek yang проектировать, terlibat dalam ну, а bidang мы ini. будем его строить с помощью дополнительных, так сказать, необходимых компетенций. Kami akan membangunkannya dengan memanfaatkan Кто kompetensi yang конкретно один будет отвечать за kita реализацию miliki. проекта. Siapa yang akan terlibat Потом dalam семеняник, да, и дитя без глаза. desain Конструкторское бюро, proyek? где будет? Конструкторское Di mana бюро nanti ada сейчас lokasi по biro предварительным desain? соглашениям с 1 сентября мы арендуем в бизнес-центре Sekarang Крылатская. Не надо untuk его, пожалуйста, брать на pertama абордаж, мы там обязательно проведем disepakati конференцию untuk 1 yang октября, pertama когда mendahulu да, прямо в офисе, это lebih будет dahulu отдельный большой зал, disepakati untuk соберем sekarang все, di походим по zona кабинетам, познакомимся Krilatskoye. Jangan со всеми pergi ke sana участниками terlebih процесса, dahulu, поймем, nanti ага, kita мы akan здесь, сюда можно приходить, мы вас запомнили, за вами membuat следим. tur Это ya di обязательно. sana. А какие-то условия объявить хоть заранее, может, для партнеров или для инвесторов, потому что я думаю, желающих будет очень много. Saya pikir banyak Поместить там sekali orang yang ingin человек menghadiri просто. konferensi ini. Ну, можно там подумать. 1000 квадратных метров, я думаю, в конференц-зале там 100 метров всего. Вот сколько на 100 метрах расположится, плюс по коридорам, плюс на лифте. Нормально. Mungkin 1000. Бизнес будет построен в ОС. Хороший вопрос, где будет построен бизнес. У нас в стране недавно совсем запустили специальную экономическую Mana зону для bisnisnya авиационной akan отрасли. dibangun? Ее можете прогуглить, она там, ее основная локация в Рязани, плюс несколько локаций ближе к Москве. Она совсем свежая, молодая, с ней тоже Ini надо nanti начать ada работать. beberapa Может lokasi быть, di мы туда Rязань, ada juga beberapa ногу со lokasi di временем Moskow. перенесем, вот как раз для всех этих ништяков, которые дают особые экономические зоны. Пока мы саму новую регистрируем в бизнес-центре Крылатский, то есть там будет ее юридический адрес. Novanya untuk sementara akan didaftarkan di pusat bisnis Посмотрим, Krilatskoye. если нас это ОС устраивает, тогда да. Опоздали лет Jika на 3 kita 5. senang, Ну, хорошо. itu bagus. Юрлицы будут с инвесторами, их пустят для скорейшего финансирования проекта. Юрлицы будут ли с инвесторами? Да, смотрите, мы сейчас выстраиваем юридическую схему таким образом, чтобы вся материнская компания, зафинансированная крауд-механизмом, имела, так сказать, полную защиту от вторжения крупного инвестора, так давайте это назовем.
Мы, естественно, к нему открыты, Kita рады juga и действительно melindungi дорогой, ya помогаем все dari это дело финансировать. Но только investor тогда, yang когда besar вот ya, этот dari процесс intrusi состоится, и мы investor понимаем yang besar. то, что мы можем безболезненно впустить большого инвестора, взять с него крупную денежку, у нас все Setelah клауды itu kita защищены, baru и bisa уже setelah имея semuanya menjadi lebih прибыль с того, stabil, что вот он крупный kami застройщик, bisa мы эту menerima шалку investor сделаем. yang Сейчас это besar все ya. Sekarang верстается на ходу, в скором будущем завершим, покажем. ya, ke depannya akan diselesaikan. Возможен ли проект воздушного ветрогенератора на обмотке Славянка? Ну, вообще возможен. Apakah proyek ini Даже вот dimungkinkan фильм untuk недавно dilaksanakan показывали, dengan российский фильм какой-то menggunakan прикольный lilitan выходил, gabungan такой про Slavyanka? будущее, про фантастику, про путешествие во времени. Там во время заставок были как раз привязные аэростаты с центральным отверстием, где крутился винт и генерировал электроэнергию. Вот даже вот в Sebenarnya кино это все secara видят, и с teori точки bisa зрения karena ada там baling-baling ya считать и yang так далее, да, зачем menghasilkan energi строить эту mungkin крепкую мачту, которая держит ветряк, если он сам себя там может держать, висеть спокойно. Это один тип ini kan электрогенерации, а satu второй tipenya все-таки тип satu. электрогенерации это когда в стратосфере посчитать, если площадь всего этого аппарата даже по современным КПД солнечных панелей получаются какие-то мегаватты, как эти мегаватты Kan доставлять на Землю dengan один вопрос, solar, но в panel общем как solarnya солнечная itu kan станция, сам megawatt, стратосферник, он мало того membutuhkan не banyak требует sekali. энергии, он еще и генерировать может. Itu Может kan лазером, это menghasilkan хотя energi. так себе затея, но в общем энергия будет, они будут ее Mungkin генерировать, как и lasernya, ветряки, pasti как и energinya солнечные. akan ada. Задача решаемая. Ini bisa Тоже в diselesaikan планах есть nanti. строительство дирижаблей 200 тонн и выше. В планах правительства есть и Ada rencananya разработан pemerintah ДТЗ misalnya про untuk космос, есть до 300 тонн, membangun с Минобороны до 300 kapal тонн, udara и dengan правительство yaitu для освоения этих тоже 200 просит до ton 300 dan тонн. ke atas ya ada То есть это у нас в pemerintahnya. планах есть. Мы Juga ставим ada ваш темп, rencananya hingga надеемся, выполнением этих 300. заказов, я думаю, первыми на планете. 300 ya kami bergerak Можете Брина, menuju он ke потом depan step Моторсы by step подменит под ya. себя, или мы Брина под себя. Посмотрим. Почему не выпускают Bagaimana дирижабли, nanti если kerjasama российских dengan BRIN? воздушных Nanti судов kita трудоемко, lihat. на нем часто случаются аварии, причем чем больше дирижабль, тем более вероятна авария. Но нет, не так. Вероятность аварии, она везде одинаковая. Bagaimana Там с самолетом, peluang вертолетом, kecelakaan? автомобилем, телефоном, компьютером. Helikopter, mobil, Плюс-минус один к HP, одному. Вопрос, что kurang происходит lebih с вертолетом, satu когда per там что-то ломается, он satu. падает. Что происходит с самолетом, когда он ломается, он Jika падает. Дирижабль тоже helikopternya будет падать. Вот так tuh, примерно. jika Может helikopternya даже rusak, медленнее. Кстати, это смешно, dia Но это паника на корабле сейчас. Это jatuh. падение. ну это просто смешно, но почему-то Dia, все думают, что вот jika дирижабль полетит такой pesawatnya, огромный, в него врезается птица, он так бух, взрывается после этого. В jika общем, он устал падать. pesawatnya Скорее всего, он даже долетел до куда rusak, надо, dia jatuh. припарковался, и Tetapi si даже kapal панику udaranya управления dia поднимали. bahkan tidak ada Все было тайно tidak ada скрыто, все panik. дальше. Dia lambat sekali Рассказали, karena ну dapat это diperbaiki Сергей langsung Семенов. di sana. Сергей Семенов, ай? Переводчики не А, успевают. переводчики не успевают. Сергей Семенов рассказывает хорошую аналогию. Вот так Sergei вертолет Simonov быстро падает, bilang, самолет быстро падает, а если вот корабль, там есть пробитие, он с этим пробитием очень медленно сначала заполняется какой-то один отсек. И он не утонул, он плывет дальше. Там второе пробитие, еще какой-то отсек заполняется водой очень медленно, все равно плывет дальше. Такая же аналогия с дирижаблем. Ты по нему ya там sama пулемет aja мощный jika ada дал, в lubang di половину satu отсеков tempat попал, и он все равно очень быстро вот так вот падает. И там же dan получается kemudian тоже как ya отсеками, да, вот заполняется газом. Ну, естественно. И вот itu kan современные вот эти вот системы, грубо говоря, автоматизации, ini kan ada компьютеризации sistem и прочего, все otomatisasi в yang modern, датчиках, все в искусственном semua интеллекте, так sensor, что ему не дает никуда не kecerdasan врезаться, за все поколения buatan, проследятся ini akan и так memungkinkan далее. dia untuk tidak Даже без ketabrak, этих tidak систем, вот tabrakan. эти мужики, которые Dan АУ-30 bahkan там делали, tanpa рассказывают историю, у них tanpa вот sistem дирижабль. ini ada orang yang bilang У него вот тут bahwa сбоку винты в кольцах были, винт разорвало, кольцо разбило, и часть кольца прошила ada дирижабль, masalahnya ну, bahwa где-то там в середине sebagian dari осталось, и эту сторону не cincin пробило, di до сквозное отверстие. kapal udaranya Они посмотрели, dia увидели, ага, нам винт разорвало, заменили dia винт, без melubangi кольца долетели si до Эллинга, припарковались, balingnya ya, пошли tetapi отдыхать mereka на другой раз, утро пришлось tetap смотрим, sampai дирижабль падает вниз. То есть даже вот такое вот mendarat пробитие, dekat оно Eling заметно dan сразу, bahkan что ada вот это lubang большой di sana. объем,
tidak разница давления небольшая, там начинается, конечно, газообмен, сюда воздух, там туда гелий и так далее, но заметили только на второй tidak день. menimbulkan masalah. Есть, да, вот про аварийность и так далее, вся она связана со сложностями околоземной эксплуатации, как зависнуть над точкой, как там качественно приземлиться, как качественно взлететь и так Ya, далее. mungkin ada И masalahnya bagaimana основные cara ноу-хау Александра Николаевича и um, патенты как раз mendarat. связаны все с околоземной эксплуатацией, с безопасностью и так далее. Sebenarnya Все itu это kan расскажем, покажем, masalah keamanan обязательно itu объясним. В общем, планируется memang такое. akan kami Почему jelaskan. умерли дирижабли? Слишком риторический вопрос. Потому что умерли. Мне, кстати, понравилось, Чтобы заново взлететь. понравилось сравнение Kenapa с электромобилями, да? kapal Почему же не так, как udaranya что решили электромобили возродить? Почему так не говорят? menjadi Электромобили tidak просто relevan, что-то новое, hilang хотя реально они там в свое время проиграли popularitas. ДВСу, и как бы можно было бы сказать, что они не такие эффективные. Но поменялись технологии, Ya, время, padahal как бы mobil эта listrik машина itu тоже sebenarnya dianggap эффективна. seperti sesuatu yang Но baru, как-то они tetapi были yang эффективны. pertama mereka seperti kalah, yang sebelum itu mereka kalah sama mesin pembakaran Да. internal. Не, ну если все начали строить весь мир в ажиотаже, да, Amazon патентует эти дирижабли, как летающие склады, с которого дронами до финального там потребителя доставляются доставки. Брин там планирует, что его Google серверы Iya, будут висеть sebenarnya где-то высоко, далеко недосягаемо и охлаждаться. Ну, все говорят то, что это будет, и это обязательно будет, и мы там ini обязательно pasti будем. akan Кстати, terjadi. ты про это не сказал, а вот Брин, по-моему, даже акцент делает, что он хочет для всяких вот этих спасательных операций, да, использовать свои дирижабли. Brin Кто-то где-то sepertinya застрял, dia то есть bilang в bahwa каком-то dia течении, mau всё что угодно, да. Дирижабль dia взлетел, mau взлетел, untuk взлетел, menggunakannya больше mungkin никого людей и untuk увез. Да, и это menyelamatkan задача orang, сейчас ya untuk прорабатывается membawa в orang jika ada всему situasi официально по darurat. спасению Ya, itu космонавтов, sekarang по solusinya. всему Atau Роскосмосе. mungkin jika Потому ada что мы планируем использовать восточный, приземляться они orang будут yang в pergi keluar предполагаемых, грубо говоря, областях, и kasa, когда заходит вопрос ya, о спасении bagaimana cara космонавтов, они menyelamatkan там mereka, наверху bagaimana собираются cara menyelamatkan невредимыми, astronot. там ждать. Как говорит Кириллин, то, что Королев, наверное, в гробу там вертится, пока такое в Роскосмосе обсуждают. Было предложено им изготовить аппараты как раз по спасению космонавтов. Это как раз 40-тонник, Sebenarnya который mereka указан в презентации. Их ditawarkan нужно всего там untuk несколько, membuat там, 4-5 aparatus штук, чтобы 10 ton перекрыть untuk чуть-чуть menyelamatkan обтекаемую зону посадки astronot, аппаратов и в untuk течение каких-то menutupi часа seluruh максимум cakupan пробраться zone. всю эту капсулу, подлететь, забрать капсулу, из нее уже Bagaimana cara untuk спокойно заходит в дирижабль, memindahkan появится kapsul, персонал, который им там terus оказывает медицинские и прочие ya nanti kapal udaranya услуги. dapat Такая задача, да, по спасению ada космонавтов nanti там staf прорабатывается, а по всем остальным ahli спасениям, естественно, kedokteran, они ya будут dokter yang dapat langsung проработаны и тоже реализованы. diangkat, naik dan bisa langsung Ну, что, интересно, несколько вопросов. keluar angkasa. Мы, коллеги, у нас тут уже на 5 часов тоже встреча была, уже люди пришли. Teman-teman, maaf, Пожары тушить хотя бы kami элементарно. akan И menjawab пожары beberapa тушить, там тоже pertanyaan есть ряд saja. наработок. Дирижабль, да, Itu juga немного dapat далеко, digunakan и тащить untuk конкретно воду или jika воду ada это не всегда jika ada эффективное и kebakaran решение. Об этом тоже отдельный di ветка, area отдельный ветка по каждому perhutanan ya, бизнесу. Мы все это будем разжевывать. pasti akan kami jelaskan. Направление, там, я не знаю, транспортировка людей и вот все детальные Transportasi orang, misalnya bagaimana возможные cara планируемые варианты будут описаны. И опять же mengangkут про orang, пожаротушение и про bagaimana крупногабаритный cara nanti стратосферу. untuk Здесь вот stratosfer, скажем, да. juga bagaimana bawa kargo berat. Вопросов как так я Nanti вижу, ребят, не akan наблюдаю. kami jelaskan. Спасибо. Saya tidak Коллеги, melihat смотрите, да, мы на все вопросы pertanyaan ответить di не YouTube. успеем. Ya, Мы maaf, ответим kami на tidak технический sempat вопрос по проекту, menjawab там есть semua финансовый вопрос. Я pertanyaan. попросил Ya, уже, pasti чтобы kami все вопросы membahas с YouTube, с pertanyaan контактами, с teknis, Zoom, там pasti люди ada смотрят pertanyaan иностранцы. yang Мы dia все это juga собрали mengenai и hal подумаем, что это сделать, keuangan dan формате sebagainya. новых Mungkin вопросов. saya Я memintanya видео untuk запишу, и mengkumpulkan. Akhir дальше mungkin как-то besok saya у akan нас должен был еще быть membuat записан video ya. Сергей Шевченко в эфире, руководитель партнерской программы Solar Group. Но, как бы, как я сказал, сейчас встреча уже начинается, наверное, чтобы не тратить время. Ya, Я sebenarnya harusnya просто Sergei озвучу Shevchenko berada di sini ya, то, tetapi ради чего sekarang мы хотели его kita позвать, sudah да, memiliki позвать pertemuan yang поговорить о партнерской berikutnya. программе. И чтобы он сделал это объявление, да, вот этих итоговое объявление условий партнерской программы. Ну, давайте я это сделаю, а Сергей мы в следующий раз пригласим. Saya ingin Находится mengumumkannya на dengan связи. sistem Сейчас я буду демонстрировать jaringan слайды и afiliasi ya, объясню еще раз, в чем суть. sebagai Мы ganti говорили про то, pengganti. что
у нас сейчас предстартовый этап. На предстартовом этапе Kita условия memiliki инвестиционные в 2 раза stage pre-starter, лучше, в 2 раза привлекательнее, нежели kondisinya dua на kali первом. dari tahap Сейчас pre-starter, вот у kondisinya dua инвесторов kali определенные lebih возможности эти условия bagus получить. На самом деле условия есть не dan только у инвесторов, daripada но и у dengan партнеров. tahap Если говорить в общем, вы все прекрасно и 1. без моих слов понимаете, что у вас есть возможность зарабатывать, привлекая Anda инвестиции в memiliki проект, opsi помогая untuk ему menarik развиваться, продвигаться и так investasi далее. pada Я думаю, proyek. вы прекрасно знаете, как это работает. Anda Для этого tahu у нас bagaimana есть caranya. такой маркетинг-план, который мы подготовили для нового Kami juga проекта. memiliki marketing И он plan относится в первую yang очередь к тем dipersiapkan партнерам, untuk которые proyek yang уже с baru, нами dan ini работают. sebenarnya Смотрите, dapat в общем, давайте по порядку. Если вы digunakan раньше untuk были mitra yang партнером sudah Solver, lama bersama и kami. в Jika таком Anda случае вы adalah можете начинать работать mitra с yang нами baru di без Solar каких-либо Group, Anda ограничений. dapat Маркетинг-план mulai вы можете bekerja найти dengan kami tanpa в разделе batasan партнерам в apapun. личном кабинете. Anda Есть dapat огромный menemukan объем системы, informasi сейчас untuk будет kepada презентация, para не mitra di буду akun здесь, вы pribadi. знаете. Если же вы партнер действующий, но Jika вы Anda sudah после mitra 7 yang августа, то есть после того, как проект sudah стартовал, lama, зарегистрировали в личном кабинете нового setelah инвестора, tanggal вы 7 тоже в Agustus, списке Anda упаковок будете получать mendaftarkan без investor каких-либо yang проблем baru. реферального Setelah вознаграждения. 7 Но Agustus, в чем Anda mendaftarkan mitra маркетинг-план yang baru, Anda akan состоит? Если вы menerima наш действующий партнер, reward и вы dari хотите dia. получать Jika Anda mitra реферальное saat ini вознаграждение с dan покупки Anda ingin инвестиционных menerima пакетов в проекте Дирижабли нового поколения, reward referral, то вы должны выполнить маркетинг-план и обратите внимание, что сейчас dari paketnya вы Anda не perlu получаете memenuhi со своей marketing plan, dan действующей sekarang структуры реферальное Anda вознаграждение. tidak menerima Другими reward словами, если referral у вас dari есть struktur Anda. 5 инвесторов в проекте, Jika Anda memiliki которые 5 получили с них investor реферальное вознаграждение, dalam они сейчас proyek пойдут покупать новый инвестиционный Dmitry пакет Dunov, уже в проекте dan Anda Дирижабли нового menerima поколения. reward, И dan там mereka вы sekarang ничего не mau beli yang получаете. baru, Более того, dan Anda то tidak akan реферальное dapat вознаграждение, которое apa-apa. вы Si упустили, reward поскольку yang не Anda выполнили hilang маркетинг-план, karena belum оно memenuhi вам rencana не будет marketing, начислено и не будет ini tidak возвращаться. akan Поэтому dikreditkan kepada Anda вы dan сможете tidak akan зарабатывать dikembalikan. только после Jadi того, Anda как dapat выполните menghasilkan uang hanya маркетинг-план. selepas Что нужно, memenuhi чтобы marketing выполнить plan. данный маркетинг-план и получать Apa yang реферальное diperlukan untuk вознаграждение от memenuhi ваших marketing старых plan уже ini dan действующих инвесторов? mulai Во-первых, нужно menerima сделать репост. reward С referral помощью dari репоста вы можете mitra найти в Anda yang личном lama. кабинете на Yang специальной pertama, Anda странице, harus которая посвящена repost. проекту Дирижабли Itu нового dapat поколения. ditemukan di halaman Репост khusus. в свою любую социальную сеть. Репост будет, конечно же, сделан Kemana с saja, вашей ke media рекомендацией, sosial mana вам saja, нужно dengan также menggunakan новых tautan участников, referral потенциальных Anda. инвесторов найти. Ini Второе, juga что dapat нужно сделать, membantu это menarik приобрести investor лично yang baru. инвестиционный пакет номиналом не менее Anda juga 2000 dapat, долларов. Можно и Anda больше, но harus меньше membeli 2000 долларов paket нельзя. kurang, Вам tidak необходимо kurang dari фактических 2.000 dolar, платежей на tidak сумму kurang dari от 2.000 500 dolar. долларов. Anda harus Ну, то есть, например, вы menginvestasikan берете lebih пакет на fakta 2000 keuangan долларов, lebih на dari 5000 500 долларов, ну и берете его в рассрочку, dolar. да, там, на любой срок, который вам нравится. Но фактически вы Misalnya сейчас Anda платите за него memesannya 500 secara долларов за mencicil, несколько tetapi месяцев sekarang вперед. В Anda таком perlu случае membayar первое, второе и третье 500 условия у нас dolar. считаются выполненными. И есть четвертое условие, последнее условие. И здесь Dan мы ada вам juga даем syarat yang keempat. выбор. Тут три условия. Kami Вы memberikan можете pilihan. выполнить любое из этих условий. Первый вариант – это вам нужно 3 инвестора в первой линии с инвестицией 500 долларов. Второй вариант – Yang вы pertama, можете, Anda значит, harus 10 инвесторов в первой линии с инвестицией 3 investor 50 di долларов. Такой можете сделать результат. satu lini ya Либо вы можете dengan просто 500 dolar, проинвестировать atau 10 тысяч ada долларов в 10 месяц. investor ya, И, atau Anda скажем juga так, bisa со своей первой berinvestasi. прибыли начинать вот эту работу. Anda bisa Выполнить tidak каждое из этих условий. tidak Их вот em, кажется, как будто тяжеловато, tidak mulai но это dari можно на lini самом Anda. деле Itu ada совершить beberapa просто. opsi. Пакет от 2000 долларов. Jadi Anda harus repost paket nominal dari 2.000 dolar, pembayaran 500 dolar, mulai dari 500, dan salah satu syarat dalam program kemitraan, program afiliasi. Нравится именно вам. Pilihlah apa yang Anda suka Пока вы этот маркетинг-план не dan выполните, вы не будете tahu, получать ya. реферальное вознаграждение. Pastikan sebelum Anda memenuhi marketing plan ini, Anda tidak akan menerima reward
referral dari investor lama, investor yang sudah Anda punya di program mesin Duolingo. Сотрудничество с нами заработали тысячи, десятки тысяч долларов. Я думаю, что эти условия будут Saya максимально pikir серьезными. investor yang bekerja dengan kami yang sudah berpenghasilan puluhan ribu dolar bersama kami. Я думаю, что это более чем лояльные условия, которые в свою очередь, Saya pikir я ini надеюсь, memang потянут вас в процесс. Да. loyal. В этом и есть такой главный, наверное, умысел. Потому что, конечно, чтобы сделать там несколько продаж, вам нужно будет постараться быстрее разобраться в проекте, быстрее узнать, как он будет развиваться и какие тут есть Pasti преимущества. untuk Сделать membuat это уже сегодня. penjualan Плюс к pertama этому pasti напоминаю, Anda всего лишь akan 1 миллион termotivasi долларов untuk планируется mempelajari привлечь в proyek рамках ini. стартового этапа. Мы сделаем это в ближайшие уже недели, поэтому времени у вас остается не так Kami мало, akan не так melakukannya. много. Ya, Это возможность и для вас, и для ваших ini инвесторов, kan ваших merupakan клиентов. kesempatan Сейчас baik это будет untuk сделано Anda гораздо maupun проще, untuk чем потом. diri Anda maupun untuk investor maupun Мы untuk сейчас mitra. очень подробно везде Lebih baik подробно dilakukan вам sekarang расскажем во daripada всех nanti. партнерских Akan условиях. kami В juga новостях будет menguraikan ссылка semua на ini di вебинар. persyaratan Партнеров нас смотрят прямо marketing. сейчас в своей структуре. Banyak sekali Представляете, mitra yang скажите, я узнаю, что menonton почему партнеры webinar про это до сих пор не знают, хотя ini. неделю так или иначе маркетинг-план уже действует. Реферальное Banyak sekali вознаграждение orang yang masih пускают и не belum знают про tahu это, ya, да, и padahal знают, sudah что эти seminggunya деньги dia уже не вернутся sudah обратно. berfungsi. Так что действуйте, друзья. И, наверное, на Jadi этом будем заканчивать. Как я aksi, сказал, tolong те вопросы, которые остались, я надеюсь, что все это наша поддержка соберет, мне пришлет. Мы сделаем untuk ремонт, pertanyaan yang видео, masih но belum ответим на эти dijawab, вопросы, semoga которые остались. Ну, Мне кажется, вот nanti один вопрос мы dijawab пропустили. ya, Это nanti dijawab. будет ли Mungkin ada satu Nova pertanyaan. входить во все будущие Apakah Nova мессенджеровые akan компании, связанные с вашим memasuki сайтом semua дирижабли? perusahaan Да, yang может, мы там как-то не до конца эту тему apakah раскрыли, Nova, но perusahaan компания Nova akan Nova memasuki semua материнская perusahaan компания yang создана terkait за dengan счет kapal udara крауд-средств. untuk И ke именно эта depannya? материнская компания будет входить во все Ini дальнейшие adalah perusahaan компании, induk. которые Dia будут dia связаны akan с крупным memasuki маркетингом, с semua крупным бизнесом, там, с perusahaan, государственными компаниями, чтобы bahkan иметь perusahaan долю во всех pemerintah. Dia akan berurusan начинаниях dengan и perusahaan продолжениях pemerintah бизнеса. Так что juga. Nova будет входить везде, и Ya, она Nova будет akan локомотивом сбора termasuk. прибыли, ну и выплаты Dia дивидендов. akan menjadi Да, очень sebagai хороший вопрос, хорошо, что flagman. мы это проговорили. Весеры сегодня вы будете так или иначе получать косвенную прибыль со всех бизнес-проектов, даже если не будете в них участвовать как инвестор, хотя, может быть, и никто не будет Jadi участвовать, Anda akan потому menerima что видя penghasilan перспективы, tidak понимая, что langsung. прибыль она будет достаточно быстро, вполне возможно, что будет достаточно развиваться за счет собственной прибыли. Поэтому Kemungkinan besar dia akan сейчас berkembang pesat. с текущим дисконтом, наверное, самое время. Так, ну что, прежде чем закончить, наверное, финальное объявление, вот Сергей Семенов мне подсказывает. Зайдите, пожалуйста, Sebelum kita mulai, репост сделаем. ВК. Смотрите, у нас, кстати, по поводу tolong трансляции, buka просто люди пишут, у kontakte. нас раньше основное место трансляции был YouTube. Сейчас, вы знаете, YouTube глючит, не у всех работает. Я вот сам с Wi-Fi Sebelumnya работает, kami телефон не работает. И тяжело, sebelumnya kami поэтому в menggunakan России, скорее всего, YouTube основные ya, трансляции мы переведем на tetapi sekarang ВКонтакте. sudah Сейчас у нас есть отдельная официальная группа lama. для Jadi этого проекта. Там будут выкладываться все официальные новости, и туда переместятся вот все основные наши трансляции. Поэтому, что я прошу, kemungkinan besar пожалуйста, kami переходите сейчас akan в эту группу, подписывайтесь, на нее, menyiarkannya di вступайте. Vkontakte. И вот прям возьмите вот эту трансляцию, если вы смотрите это, может быть, запись, Jika Anda ну, или menonton перейдете сейчас siaran туда, ini di прям сделайте, Vkontakte, пожалуйста, максимальное количество tolong репостов. Ну, кстати говоря, membuat обязательно в следующий repost. раз мы проведем такую игру. Вот я буду напоминать вам до тех пор, пока хотя бы 100 репостов не Pastikan будет. saya akan Потому что я mengulangi помню, мы так setidaknya делали, и реально ada кто-то сидит и 100 смотрит, надо репост сделать. repost. Нет, пока не буду. Когда Ada ты 5 repost раз kan? говоришь, ладно, он говорит. Ты уже так много раз попросил. Будет построен огромный завод дирижаблей, и человек очень богатый, или нет, и такой, ну нажмите, вдруг не будет. Ну да, кстати говоря, вот действительно от одного такого вашего действия сделать просто репост может действительно решаться там в той или иной степени судьба проекта, потому что вот Сергей Семенов неоднократно рассказывал кучу таких историй, когда партнер или даже не партнер, просто инвестор там делал репост, кто-то там делал еще с его Ya, banyak sekali orang yang bilang ada yang bikin repost. или какой-нибудь большой сетевик с большой структуры видел это, в итоге
входил в проект, и, во-первых, человека как на партнерской программе зарабатывал, ну и в целом вот такой результат с репоста. Социальные сети — это магия, все прекрасно это знают. Dan bahkan Деньги ada orang помогают yang цели, поэтому если media желаете sosial по ini проекту добра, benar-benar merupakan instrumen делайте. yang luar biasa karena orang-orang bisa Да, вот на этом у меня berpenghasilan сегодня dari все. repost Большое ya secara спасибо. tidak Большое langsung. спасибо, Сергей, Семен, Itu большое saja yang спасибо, dari Федор. saya. Terima kasih kepada Большое спасибо, Anda. Павлу. Да, я думаю, Terima kasih что kepada Феде Pavel. придется рассказать примерно, что он рассказал сегодня. Сколько? Еще 1000 или 2000 раз Ya, в Fyodor ближайшие nanti несколько лет. akan Да, но только с mungkin точными akan цифрами, сроками, чтобы... Да. menjelaskan Вот, и apa yang dia подписывайтесь uraikan на наши hari ini соцсети. akan ribuan kali. Всем Berlangganarlah спасибо. media sosial kami. Terima kasih dan sampai jumpa.